you close through the night. I won't let go until the sunrise. These open highways are calling our name, and now it's time for us to escape. Wave goodbye to your city life. Say hello to the desert sky. These open highways are calling our name, and now it's time for us to escape. Escape to a world we don't know. Escape into the great unknown. Escape to a world we don't know. Escape into the great unknown. Falling, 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 falling.
searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah. Just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah. Jeans, a shirt or two. We didn't pack us if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door, yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. There'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. And if it's not enough, see the stuff the world has got in store. I
wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos where you go. Every corner twice as bright, there'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Так, ну чё, начинаем смотреть следующую игру. Это у нас чё, Вичи против команды Ариас. Сейчас немножко добавим звука. И будем уже смотреть. Коэффициенты на эту игру я, кстати, не помню, успел посмотреть. Сейчас давайте посмотрю. Может, успею. Какие кэфы дают. Так. Киберспорт. Лайф, киберспорт. 1.65 дают на Вичи и 2.15 на Ари. Слушайте, ну на Вичи нормальный кэф такой. В принципе, кто в Вичи верит, можно попробовать. Но опять же, еще раз повторюсь, это одна из тех игр, которые могут быть, ну, не то что на равных, где может быть борьба. Потому что Extreme Invictus Gaming борьба будет. И вот эта игра, наверное, тоже. Потому что в следующей серии, что и в предыдущей, Ехомы с Зедеками будут играть. И вот я думаю, что Ехомы легко справится с соперником. Вот здесь вот не факт, что Вичи одолеет. Пошли пики, но... Радует то, что все-таки начинаются у нас игры друг за другом. Нет у нас вот этой длительной паузы. И, соответственно, где написано было 8.00, да? Можно смело делать 11. Здесь получается... Ой, какие 11-то? 0.7 даже, вот так вот, 0.7. Здесь даже они, наверное, в 10 стартанут. Если тут будет 2-0, так они еще раньше. А тут, возможно, в час. Вот так вот, на час все сократим. Возможно, так и будет. Надеюсь, по крайней мере. Ладно, смотрим. Сейчас, секунду, еще тут сделаю манипуляции различные. Так, вот так, наверное. Пошли уже пики. Вичи берут себе Марса и Худвинг. Кстати, Худвинг что-то редко очень стали пикать, но вот сейчас появляется этот герой. И добирает Виверну. В итоге Худвинг, наверное, четверка, Виверна пятерка, Марс на третью позицию. И осталось взять главных персонажей Мидера и Керри. Что касается... Бэтбум. Ой, Бэтбум, блин. Какие Бэтбум? Ариасов. Смотрю на надписи, говорю Бэтбум. Ариасов это Чен. Тот самый метовый Чен, который тоже в прошлой карте победил. И берут Пангалера вместе к нему. Клокерк у нас, соответственно, на четвертую позицию. Чен пятерка. Панга при появлении Эмбер, соответственно, становится третьей позицией. И осталось... взять Керри команде Ариас. Такие вот пики. Панга тоже, кстати, редко стал появляться. Не знаю почему. Я не видел, честно, перерабатывали ему что-то глобальное или нет.
Ну, видимо, что-то изменили, раз он не появляется. Ну вот решили, что Ариес, что он сейчас как раз тут должен зайти, что герой не слабый. Лина появляется. Вот, кстати, Лина у нас сейчас мощная. Лина это Ксема вдвойне мощная. И осталось керри обоим командам взять. Ну и перед этим по два бана сделать. Из банов интересного что? Что банят в очередной раз Undying'а. Все, наверное, вчера смотрели, как ВП три раза подряд с Undying'ом на позиции саппорта пытались выиграть Бэтбум, но ни разу не получилось. А здесь вообще почему-то в Китае резко считают, что он мега какой-то сильный, этот Undying, и вообще его банят во второй игре уже подряд. Банят Марси, Бетика и Пака. Бет, кстати, металом стал. Бетик сейчас у нас и в банах, и в пиках, что не может не радовать. Ну а из керри, раз по керри должны команды взять, кто у нас в бане? В бане у нас Monkey King, Bloodseeker, Morphiv, если сходят эти керри уже не появятся, но есть куча керри еще других. Тот же Terrorblade, тот же Lancer, которого вообще никто не берет, хотя в прошлой карте он был в бане. Ну и Spectra. Вот такие мощные, мощные эти герои пока что-то не особо пользуются спросом, хотя Терблейд, ну, наверное, из всех этих трех героев почаще появляется. Вот тролль, герой, который нынче тоже в мету вернулся, в бан попадает. И лайфстиллер туда же. Какой-то бис, да, если ты его закрыл, он камбэкнет, он купит доминатор, он нажмет рор. В Пангальере это сделать намного сложнее. Вот я... Кстати, у Арисов играет Ред Панда, капитан. Он играл в свое время, ну как в свое время, совсем недавно в команде РНГ на пятой позиции, но его оттуда выгнали. При том, что он там, по-моему, тоже капитанил. Также он в Элефант играл, кто помнит такую организацию, ну и... Послужной список у него большой, но в таких прям больших командах больше он не играл. Что касается всех остальных игроков команды Ариас. Есть игрок Шэнг Си на третьей позиции. Но он тоже в King Gaming играл, кстати, было время у него. Что касается мида, это... Тоже куча у него ников. KL у него есть ник. Но так у него вообще сейчас палочка просто. Ну, тоже в свое время в King Gaming поиграл. И в команде E-Home. Понло это вообще индонезиец. А, сингапурец он точнее. Он играл в свое время в команде G-Vitality. Ну и в основном в остальные годы он играл как раз в Юго-Восточной Азии. Не особо сильно чем-то заметился. Ну и керри команды Улу, он в послужном списке имеет команду For The Dream, если кто такой помнит. Салам алейкум! Почему так мало людей смотрит? Роха Раймбек, привет тебе большой! Появляется у нас в это время Райс Кинг на позицию керри для команды Вичи и Фантомка отвечает команда Арис. Фантомка очень любит команду Virtus.pro, но не всегда получается с ними выиграть. Вот такая битва вот таких вот керри. Интересно, Райс Кинга, честно сказать, давненько не видел. Ну и ждем начала первой карты. Почему так мало людей, Роха? Потому что я не стримлю постоянно. Последний раз, когда я стримил, это было, ну, не считая вчера, может быть, месяца три назад. И вот так у меня большие перерывы, то есть я как бы такой стример игр, который чисто мне нравится. Ну, кроме каких-то турнирах крупных, которых я полностью... показываю, это, допустим, International, ближайший я хочу полностью посмотреть вместе с вами, как и прошлый мы смотрели. И, ну, из-за этого народу мало. Ну, типа, потому что, когда стримишь не постоянно, YouTube тебя в рекомендации не выкидывает, и, естественно, люди, которые смотрят постоянно Dota, меня тоже не смотрят. Так, как-то так. А так, ну, в былые времена, как я начал стримить, ну, не начал, начал как раз народу мало смотрел, а потом, когда я постоянно стримил где-то год, там вот народу, кстати, дофига смотрел.
Приветствую, как пари сделать экспресс, понять не могу, Миша, знаешь как. Как пари, на пари сделать экспресс? Как на пари сделать экспресс? Ну, все очень просто, а какие там проблемы могут быть? Выбираешь несколько событий и ставишь ставку, я чуть не понимаю. Ну, то есть ты кликаешь на одно событие, вот допустим, я сейчас вот захожу на пари, кликаю, что допустим Extreme Gaming победит, 1.52 коэффициент, и ставлю, допустим, что Ехомы победят Уздеков. Получился коэффициент экспресс 2.1. Немножко что-то не понял, в чем проблема. Ну, типа, на пари ставить экспрессы так же, как и на других, типа, букмекерах или что. А, что, понял? Что, ты понял, что ли? Так легко все было? Подгрузил на Ария с первой карты, что думаешь? Ильяс, привет, я не подгрузил, я на эту серию пока ничего не ставил, я планирую на следующую серию, и я уже, наверное, скоро это поставлю, может даже впервые, я планирую на следующую серию поставить, что Ехом выиграет 2-0. Либо поставить, что карта будет меньше 2.5. Ну, типа, чтобы обезопасить себя, вдруг там СДки что-нибудь сожрут и 2-0 выиграют. Как вчера, допустим, Бэтбумы выиграли ВП. Многие, наверное, ставили, что тотал по картам, допустим, будет меньше 4.5, рассчитывал, что ВП там победят либо 3-0, либо 3-1, а в итоге победили Бэтбум, и все равно же ставка-то зашла. Понял, он не делает нисколько ставок на одно событие. Да как так-то? Вот я только что заходил, у меня все ставит. Перегрузи вкладку. По-моему, я подписан на тебя с того момента, когда я только начал. Возможно, Роха, возможно. Возможно. Но я начал стримить где-то в 2019 году, наверное. И потом очень долго с перерывами продолжал пытаться это делать. Если бы я начал стримить в те годы и не бросал это, и меня не банили, как в некоторые годы, возможно бы народу... Ну, невозможно, 100% народу бы смотрел дофигища, потому что, ну, как бы я бы... Я, конечно, не супер-комментатор какой-то и вообще не комментатор, а стример, но когда ты стримишь каждый день, ну, или хотя бы там очень часто, то у тебя YouTube рекомендации, и из-за этого народу много. Даже если ты, ну, типа, не профессионал в своем деле... У тебя в любом случае на тебя найдется публика. Любой человек, кто боится там стримить или что, любой человек может начать стримить, и на него всегда найдется зритель. Даже если он фигню какую-то несет, его будут все равно смотреть тем, кому нравится, когда люди несут фигню. Вот, не забывайте это. Зачем эти никнеймы менять каждый год? Я просто фантастика. Не, я недавно слышал, что Вильхи Орлик был поменять. Да. У него никнейм. Да, у него какой-то Инксинг, что-то такое. Теперь это кто-то, какой-то мужик. Ну, знаешь, бывает, хочется как-то освежиться, обнулиться, да. Не было желания поменять никнейм Нонграта на какой-нибудь. Я по приколу последний сезон играл с никнеймом Джон Траволта. Блин, прикольно, да. И как сезон? Ну, это ровный сезон, уже серьезно, да. Плохо очень. Очень плохо. Так. Так, сори, ребят. Я отходил. Согласен, понял. Смотрите, какие коэффициенты. Одинаковые практически. На Вичи 1.82, 1.95 на Арес. И фаворита прям такового какого-то нету. Ну... По пику, вот так вот, если смотреть, мне, наверное, даже больше у Вичи нравится, но, не забываем, что Фантомка — это такой герой, который может, ну, даже проигрывать, да, даже имея там меньше артефактов, чем Райс Кинг, просто в толпе, при условии, что будут прокать баши, очень много сделать за те же 6 секунд БКБ. Ну, по факту,
при хорошем стечении обстоятельств фантомка за 6 секунд, ну, двух героев-то может убить 100%. Ну, опять же, если будут прокать эти не баши, а эти криты. Не то сказал немножко. Мне кажется, мы с тобой о другом говорили, нет? О чем? Мне казалось, что мы с тобой решили, что все-таки... Насколько я знаю, ты не играл в Доту, до сих пор не играешь. Да почему? Играю, Роха. Я когда начал смотреть Доту, я не играл год где-то. Я просто смотрел, и мне нравилось смотреть. Потом попробовал поиграть, мне особо не понравилось. И сейчас до сих пор, ну, играю, но очень редко. Последний раз играл, может быть... Ну, может, полгода назад. Проходит редко, это раньше, вот... Ну, не полгода, может, месяца 4, может, такое вот. Не знаю, мне не особо. Типа, иногда просто какая-то, ну, типа, знаете, тяга есть, одну игру поиграю, и все, потом не хочется. А смотреть нравится, не знаю, вот так, как-то так. Ну, так же, как люди, ребят, футбол смотрят. Потому что люди, некоторые футбол смотрят, им нравится, а в футбол они, ну, либо не умеют играть, либо вообще не играют, потому что они просто, ну, не умеют там, допустим, или не хотят, или не в том состоянии. Киберспорт-то чем хорош, что ты, неважно, сколько ты вешаешь, неважно, ну, типа, есть у тебя, допустим, там, какие-то знания в чем-то, да, или, ну, банально, инвалиды могут спокойно, без проблем играть в киберспорт на уровне людей неограниченных. Ну, то есть, киберспорт, он открыт для большего количества людей, наверное, чем профессиональный именно спорт. Обычный спорт, естественно, открыт для всех, так же, как киберспорт. Но вот именно профессиональный киберспорт, ну, типа... В него может залететь, ну, можно так сказать, школьник даже. Плохо учащийся школьник. А что ему сделают? Его, знаешь, максимум. На ВК не очень хочется там качать. Не имевшие знания какие-то. Ну, и на Вивен. Ну, хотя, я думаю, что из дотеров очень много как раз необразованных. Я тоже не играю в данный момент, можно сказать, бросил пока что, но смотрю стримы, видосы. Понял, Роха, понял. Ну, я не знаю, мне кажется, каждый человек, который очень долго либо играл, либо смотрел Доту, у него бывают вот эти спады и, наоборот, повышение, можно так сказать, интереса к Доте. То есть иногда тебе очень хочется поиграть, а иногда, допустим, ты вообще даже не хочешь в эту игру заходить там и тому подобное. И также и смотреть, да, там иногда тебе нравится смотреть, ты хочешь какой-нибудь турик посмотреть, а иногда что-то не тянет вообще. Не знаю, посмотрим. Что по фантомке? У нас вторая минута. В миде у нас Эмбер против Лины. Вот интересно, кстати, насколько Эмбер сможет постоять, Лина все-таки доминационный такой пик в миде. Редко, когда мы видим, что, блин, мид проигрывал, если только какой-нибудь там вайпер против него стоит. Ну вот, насколько Эмбер сможет этой линии противостоять. Будет ли вообще кто-то приходить в мид, помогать этому Эмбер Спириту? Потому что к Лине, наверное, приходить смысла нет, он там прекрасно себя чувствует. Вопрос, делает ли что-то клок принципиально белки, у меня тоже остается открытым. Мне кажется, там этого клока сейчас будут ему... С ним Марса можно как-то убить. Ред Панда на клоке. Кстати, клокер все-таки пятерка, а четверка у нас Чен. Ну, короче, вот это вот Чен все-таки четверка. Ну, Чен и так, даже если на пятой позиции богатый. Сейчас на четвертой позиции вообще, наверное, мега богатый должен быть. Красивый сет на виверны, как бабочка. Ну да, кстати, вот эти крылья, они таким с контуром идут, и как-то они так прям выделяются прикольно. Этот сет, я так понимаю, новый, потому что до этого я его не видел. Так, атака у нас тут на Эрику. Эрику, смотрите на развороте, не нагло ли это? Слушайте, там чуть килл не произошел. Но Райс Кинг там что-то это понимает. Ну, там стики были, поэтому...
Еще Фарик был на всякий случай, если прям все плохо было бы. Но ему тут, кстати, не очень комфортно. Панга с Ченом постоянно его мучает. Там еще Гаргулю Чен перехватил. Гаргуля вот этим своим молнией вот это по 140 урона настреливает. Но проблема Гаргули, что у нее маны очень мало. И там буквально там 3 она вот этих тычки делает. И все. 3, в смысле, молнии. Эрика. Пойой, кто не помнит, у него такой был ник одно время. 50% победы на Райскинге, не сказать, что так хорошо, но опять же и неплохо, да, такой средний результат, но я думаю, что для керри Вичи Гейминг, наверное, хотелось бы винрейт, ну, больше 50, даже 5, наверное. Ку-ку всем, привет, Don't Touch This Rush. Рус, точнее. Почему-то я Rush прочитал. Где-то букву Х увидел. А ее там нет. А тут, кстати, неплохо. Этот Лина по Эмберу поднастрелял. У Эмбера по крипам, соответственно, понятно, что меньше. Никто ему в помощь не приходил. Даже Худвинг сюда идет, чтобы помочь Лине убить Эмбера. Но Эмбер в правильном направлении пошел. Руну еще забрал. Пока Вичи немножко впереди по фарму. Но маленечко совсем. А вот и ГПМ Улу. Улу сыграно 14, побед 29, ребята. Мы что-то говорили про Эрику, а у Улу тут вообще на фантомке. 14 игр, 29% побед. То есть каждую третью игру, даже больше, он проигрывает. То есть каждую третью это 33%, а он еще чаще проигрывает. Ну, слушайте, ну, не знаю. Как бы тут, кстати, атака на Фриско, и Фриско забирает. Фриско — это бывший игрок с ником Фейт. Кто такого помнит? Он тоже в Вичи играл, потом ушел. Он, кстати, ушел в 2019 году, был International. Вичи на нем выступили плохо. По-моему, так. И он с Вичи... Он вообще ушел с Вичи, да. И сказал, что он будет завершать карьеру. Хотя он молодой, там что-то ему лет 20 с чем-то, что ли, было. И потом, через полгода, он что-то вернулся. Перешел там в одну команду. Потом он в Астер перешел. И вот с Астер перешел обратно в Вичи Гейминг. Поменял ник. И вот теперь обратно там играет. Короче, такая история возвращения. Но, честно сказать, Вичи Гейминг сейчас не особо радует игрой. И после того, как папарацци с Вичи Гейминг ушел, ни разу не было такого, что Вичи какую-то классную доту показывали. И, честно сказать, команда постепенно как-то становится какой-то, знаете, тир 1 между тир 2, типа такое, тир 1 с половиной. Раньше тир 1 стандартно, да, было Вичи, сейчас тир 1 с половиной, можно так отнести. Ладно, хорошо, стрима, я пошел работать. Давай, Роха, давай. Удачи на тебе рабочего дня. Работа. Это надо. На бабу. Как Бэб, как его называть? Ну, на бабу. На бабу атака, но баба выживает. Вот Клокерк нет, и в итоге килл делает команда Вичи Гейминг. Первый, кстати, для себя. Первые два килла как раз Ариса сделали. Ариса немножко даже ведут-то. Вырывается фантомка вместе с Панглером на первую строчку. У Эмбера, естественно, проблемы против Лины. А так вот и Пангу у фантомки все отлично. Как ребеночек растет? Don't Touch растем. Сейчас в садике на данный момент. Начали в садик с полутора лет ходить. И в садике пока, кстати, ну, не очень нравится. Заходим в садик со слезами. Уходим со слезами. Садик не особо нравится. Но в таком возрасте сказали, что это нормальная ситуация. Тут задоджил про Лагуну и Берспирит, красава, или на забрать. Его не получилось. Даже если бы Лагуна залетела, вряд ли бы урона бы хватило. Поэтому с садиком пока боремся. Надеюсь. Адаптация. Ну, видишь, маленькая она еще. Вообще в садик же, что там, с 2 лет обычно? 1,8 что-то ходит такое. А мы в 1,6 отдали. И она вот сейчас 1,7. Скоро 1,8, кстати, будет. Ну, надеюсь, к 2 годам она как-то подпривыкнет, к Новому году. Будет уже ходить. Ну, хотя бы без слез. Хотя, по факту, ну... Мы надеялись, что она там удовольствие будет получать, но, походу, нет.
того, чтобы давить. А Марса зато давит. Да ладно, тут три героя, Виверна. Точно буду давить в боте сейчас, 100%. Да, Брескинг понимает, что... Может быть, телепорт пытаться нажать, потому что шестым уровнем его там два раза убьют. Но пока прессингует Клока. Брескинг параллельно падает. Так, что у нас тут? 3-2. 1000 уже за Арисом. Убили, кстати, Райскинга. Немножко отвлекся тут. Написала жена как раз там. И... Убили Клокерка, но размен, естественно, в пользу Арис. 1000 ведут, у XM все хорошо, ну как же хорошо все у Пангольера. Панга прям что-то доминирует в этой игре. Ну и пока Арисы доказывают, что Панга непонятно почему перестал браться. Они показывают, что его вполне можно брать, и герой сильный. Мы до трех терпели. Мы до трех терпели. В смысле, в 3 года только в садик отдали? Или 3 года терпели, и ребенок терпел садик? За последний год Арис и ВГ встречались 5 раз, 4 из них забрали Арис. Ильяс вот такую статистику нам подкидывает, очень даже хорошую и своевременную. И судя по этой статистике, Арис прекрасно себя чувствует против команды Vici Gaming. И на этой карте, кстати, у них тоже все хорошо. Это знаете, как в теннисе, кто следит за ним, Медведев с Кириосом, когда играют, Медведев что-то там 5 раз сыграл, 1 раз только выиграл у Кириоса, Киргиоса. И вот на US Open в последней игре тоже ему проиграл. То есть это вот кто-то, знаете, говорит, что да зачем эти личные встречи смотреть, они никогда не важны. Не важны они, когда, знаете, там последняя игра была... Там, 3 года назад. А когда эти игры там в течение 2 лет постоянно и постоянно выигрывают одна из команд или один из игроков, то они очень важны. Значит, команда или игрок приспособился к оппоненту очень хорошо. А, в 3 только отдали. Ну, в 3 уже как бы ребенок все понимает, и в садик, мне кажется, с удовольствием ходит. А наша, она думает, что типа мы ее отдаем, типа мы приходим в садик и типа все отдаем, ее сами уходим, и она вот из-за этого плачет. Пангольер, например, увидит, что его команду там избивает... А потом приходит, и она плачет от счастья, что мы все-таки вернулись и не отдали ее навсегда. Но когда в 2 года, я надеюсь, она будет понимать, что мы ее отдаем, и она там как бы может играть все это время, но она, наверное, не будет плакать. Чен у нас подфармливает знатно, 6-й уровень получает. Меканизм уже есть, есть позилка. Пока у Чена все шикарно, естественно, он топ-нетворк среди саппортов. Ну и, кстати, Райскинг там недалеко. У Чена почти, если не считать 1000, почти такой же нетворк, как у Райскинга. Но это печально. Это печально, потому что Фантомка уже на 1000 Райскинга обгоняет. Пангольер, если сравнить его с Марсом, уже на почти на 2000 обгоняет. И пока ситуация у команды Вичем очень сложная, и рассчитывать на то, что одна Лина как-то сможет это выиграть, очень сложно. Верно, почти 6-й получила, хотелось бы в этот момент ей получить, но нет. Но она, кстати, выживает, не стал там наглеть. Эмбер Спирит и улетел в центр. Что, будет на Эмбер выходить? Там, кстати, агрессивный вард стоит, и только сейчас, походу, его снимут. И все это время силы тьмы все это видели. А чем тут просто занял чужой лес? Он понимает, что его тут никто не убьет. У него ультимейт, у него меканс, а Эмбер в это время как раз добивает. Добивает Янга. Янг тут немножко перенаглел. А, знаете еще, что хотел сказать? Янг у нас играет на 5-й позиции, хотя Янг у нас всю жизнь почти на 3-й играл. Пересел он немножко, поменял роль, но пока что-то не особо хорошо показывает себя. Да, Янг у нас на 3-й позиции вечно играл, всегда на Кентавре, очень помню его, очень часто играл, хорошо играл. А сейчас все. Старость не радость, как говорится, пришлось на 5-ю позицию пересесть. Там что-то говорили, что Дэнди тоже что-то там тренирует каких-то саппортных героев, но Дэнди что-то вообще с радаров исчез. Я вообще не знаю, где он там, что. Что-то даже не знаю, там команда у него, там бейт это есть до сих пор или нет. Вообще их не видно, не слышно. Ну, сейчас, видите, не до них, сейчас они как бы... 3-й сорт, можно так сказать. Сейчас
Тут на первый план вышли команды тир-1, тир-2 уровня, которые борются за попадание на инт. Забирает Марса. И это пятый килл уже для Ариесов. 5-4, 14-я минута. 9 киллов уже делали. Атака на Рейскингу. У Рейскингу ультимейт есть. Первую жизнь хотят выбить, но не получается даже ее выбить. Хотя Панга стреляет, но не дотягивается. И первую жизнь не выбили. А теперь можно попробовать подраться. Будет ли стан? Стан пошел. Какой же Пангалир толстый. Хотел раскрутиться ультимейтом. И это была ошибка. Хотел добить Рейскинга, при том, что у него вторая жизнь была. Даже если бы он добил бы, ничего с этого не получил. Ну и на этом поплатился за наглость. Конечно, он хотел выбить первую жизнь, чтобы долго очень вторая, ну, оставалась, потому что там минуты 3, что-то с половиной, что ли, на первом уровне возвращается ультимейт у Рейскинга. Но вот сам в итоге подставился, умер. И ладно бы он выбил эту первую жизнь, но он и этого не сделал. А здесь Лина, 10 уровень, Клокверк ворвался, есть у Виверны подхил, но не спасает. Не спасает, куча магии, и еще и Панга вернулся и хочет отомстить за свою смерть, но все расходятся уже. Фантомка может затащить или же наоборот? Абсолютно верно, Фантом, ты абсолютно прав. Хотя у Рейскинга тоже есть криты, да? И тоже. Ну, у него они понятные. У Рейскинга криты понятны. А вот Фантомка, это герой, который непонятно, да, выстрелят эти криты или нет. Может, выстрелить там два раза подряд, а может 6 ударов там бить и ни разу ничего не вылетит. А может и 10. Ну, Фантомка уже почти, ну как почти с Battle Fury, осталось 1500. Немножко вроде, но с другой стороны, если сейчас убьют, то как бы множко будет. А тут стан по двоим, неплохой ультимейт Виверну, хватит ли урона по двоим, как же больно это бьет. Он успел раскрутиться Пангалеру, Рейскинга до сих пор вторая жизнь есть. Панга раскрутился, забрать кого-то не получается, хотят уйти, у Марса есть арена, закрывает двоих, а вот это камбэчная. Это минус 4, и никого абсолютно не теряет команда Вича. А что, Клокерк выкупился, что ли? Что-то он как-то быстро появился. Ну, наверное, выкупился, прилетел в центр. И в итоге полный камбэк в игру, 3000 проигрывали Вичи, а теперь уже забирают центральную вышку, и даже никакого, ни капельки преимущества у Алисов больше не остается. И тут же поднимается Рейскинг по фарму, немножко прибавляет Марс в голде, ну и саппорт Худвинг у нас приближается к Чену. Поэтому все тут закомбечилось. Ну, если брать лейт, глубокий лейт, то, ну, блин, я, наверное, бы предпочтение, несмотря на то, что Фантомку у Ариесов, я бы, наверное, даже Вичи отдал предпочтение. Там Лина, Рейскинг, от них двоих будет бешено много урона. И там Виверна, которую с ультимейтом может вообще зарешать. Виверна, если ставит ультимейт рядом с Фантомкой, на любого персонажа Фантомка убивает там практически 100% своего героя. И она в контроле все это время находится, поэтому такая тема. Ну и Чен, честно сказать, особо, если в лейте, он, мне кажется, не такой прям полезный, как в начале в мидгейме. Поэтому я бы в лейте обновичный, наверное, поставил. Забирают у нас тут Виверну. Но Марс летит к нему Блинк. Два брейсера собрал, стики, Сол Ринг есть, фейзы. И вот Блинк летит. Марс, конечно, очень сложный был начало. Он до сих пор на последней строчке среди коров. Но, по крайней мере, уже не так сильно отстает. Уже сломали, поставьте себе Марс арену, длинный тэплится на крипов. Так. Но тут Рошан. Рошан, скана у Вичи Гейминг нет, поэтому. Есть дагер на Марсе, но Марс не идет его реализовывать, он идет дальше скипить пачку. Поэтому не будут они дефать никак. На Рошана заходят Ариесы, и Вичи Гейминг вроде понимает, что Рошана бьют, но слишком поздно это понимает. В итоге не успевает туда дойти. А Егис отдают не Фантомке, отдают Эмберу, интересное решение. Ну, видимо, Фантомка сейчас все эти 5 минут будет фармить, а Эмбер как раз будет участвовать в каких-то врывах, драках. Решили ему именно отдать. Ну,
стандартное решение очень часто делают команды с фармищем керри. Ну, не все так делают. А здесь Марса находит, не знаю, что он тут забыл, что он тут потерял. В итоге арену поставил, он там клокер. О, слушайте, клокер дает ультимейт, но он с арены не вылетает. Что-то не понял, что произошло. То есть клокер дал ультимейт, он закастовался, но клокер с арены не вышел. Да, так получается. Вроде так я все понял. Но в любом случае Марса забрали, выжить ему там было очень сложно. Пытался всеми возможными путями. Здесь атака, точнее, без Марса, атака на Лину. Лину стан под себя, хороший уход Винг, стяжка. Но тут Пангольер уже наверняка к Лину не отпустит. Хотя у Лины БКБшка уже есть, лагуну закидывает в Пангольер, надо просто убегать. Эмбер Спирит пытается с руки набить, но урон не хватает СМ. Нужен стан под себя, но как-то Эмбер Спирит отпрыгнул. А как он это сделал, так и не понял. Просто задоджил, я так понял. Просто задоджил, выжил, Янкон тоже падает. В итоге верно ультимейт кастует, но забрать Эмбер Спирита не получится. Минус 3, никого не потеряв, делает команда Арис, возвращает себе 2000 преимущества. Вот это уже интересно. Ребят, не забывайте ставить лайк. Спасибо всем, кто это делает. Не забывайте подписываться на канал, потому что стримы будут без задержки, стримы я буду перезапускать, чтобы не потерять трансляцию, чтобы она у вас в подписках отображалась. Ну, не забывайте, что есть фрибет 2000 на пари. На пари в описании. Ну, там можно без фрибета, можно просто зарегаться, можно бонус на первый депозит получить, там, как хотите. Я лично фрибеты обычно не беру, потому что фрибеты, они как бы круто, но их отыгрывать обычно надо. Отыгрывать это значит надо сделать сколько-то ставок, чтобы тебе этот фрибет, типа, ну, чтобы эти бесплатные деньги тебе, как бы, это вернулись, типа. С ВК они если залетят, то есть шанс, если верно ульту успеет на импера поставить. С ВК они если залетят, то есть шанс. Если, ну, может быть, сложно было понять. Но тут, кстати, неплохая арена. Арена по двоим. Чен ультимейт успел кастануть, но не спас ни Меканзмом, ни ультимейтом. В итоге полно умирает и умирает вместе с Пангольером. Ну, что-то поочередно делают команды киллы. Сначала одни сделали 3, потом остальные сделали 2. И в итоге по киллам как раз одинаковая ситуация. И тут еще и клокер подцепили, а ему некуда уходить. У него ультимейт отсутствует, ему просто некуда прыгнуть. Это 3 ответные килла. И минус ты фантомка фармит. Фантомка даже не стала сюда вникать. Но она абсолютно все правильно делает. Так же, как Рейскинг. Они просто занимаются фармом БКБ. И у того, и у другого появится БКБ буквально там через пару минут. И тогда уже команда, возможно, какие-то драки совместные будут устраивать. Покажешь свою ставку на next серию. Ильяс, я могу тебе сейчас сказать, на что я буду ставить. Я поставлю на ехом, то что они выиграют 2-0 уздек. Но, типа, не советую никому ставить, это чисто мое мнение. И оно, возможно, зайдет. Можно перестраховаться, я, возможно, так и сделаю. Посмотрю просто, какие кэфы. Можно поставить на тотал по картам минус, ой, на тотал по картам меньше 2.5. Что будет либо 2-0 в одну сторону, либо в другую. Это типа перестраховаться, вдруг там ехому что-то резко плохо стали играть, и сдеки их 2-0 закроют. Но я считаю, что ехому там 2-0 должны закрывать. Поэтому я кэфы посмотрю. Если там будет на тотал по картам меньше 2.5, там в районе 1.7, я, наверное, на это поставлю. А если будет там 1.5 на это, я тогда лучше на ехом на 2-0 поставлю. Но если ты хочешь удостовериться, что я действительно на это поставил, я могу потом тебе скрин сделать и на экран вывести, если ты не веришь. Кто что взял? Ну, на эту серию я ничего не брал. Да тут, если честно, очень сложно предугадать, что будет. Я даже не понял, кто первые 10 киллов взял, потому что наравне идут команды. Тут до сих пор предугадать, кто даже в первой карте выиграет, сложно. Ну и такие вот качели небольшие туда-сюда идут. БКБ появляется у нас у фантомки. Клокерк покупает себе худ. Хотя клокер пятерка, но худ где-то наковырял себе. Ну и вот, сейчас, наверное, какие-то драки должны происходить. Потому что у Рейскинга, по-моему, тоже БКБшка появилась. Или сейчас появится.
Ну и Аегис выпал. Время, походу, подраться. Урон по героям Лина больше всего нанесла. 15 тысяч. Следующий только был где-то с 10 тысячами. Согласен, люблю ВК, но такое ощущение, что ПА пробьет. ПА придется два раза пробивать. Все-таки две жизни. И вот в этом могут быть возникнуть проблемы. Проблема, знаешь, в чем может быть? Что ПА с БКБшкой прыгнет у Райскинга, допустим. Она его убьет, но пока он возродится, у него БКБ закончится. А когда у него БКБ закончится, это уже другая история. Фантомка без БКБ — это очень, очень сложно. Ну, когда у него Сантаник появится, конечно, попроще будет, но до него еще очень далеко. Разменяли с саппортами Худвинка на Чена, поменяли. Ну, по голде они идут одинаково, тут размен такой равный, вообще полностью произошел. На удивление, что Худвинг практически не отстает от Чена по фарму, хотя Чен всеми известный фармящий персонаж, но вот Худвинг почти не отстает. Появляется у Эмбера БКБ. Лин, Райскинг, Эмбер и Фантомка БКБ имеют. Панга, наверное, собирать пока не будет, потом, может, соберет. Ну и Марс, наверное, там тоже близится БКБ, он тоже начинал его собирать. У него, конечно, по голде меньше всего. Но при условии, что у него там блинк 2 брейсера и ботинок, БКБшка скоро должна уже появиться, по факту. Худвинг вообще себе, кстати, АТОС собирает. Худвинг собирает себе АТОС. Интересно. Покажи Клокверк артефакты. Манки, привет тебе. Ребят, кто еще не в курсе, трансляция идет без задержки. Соответственно, это не я показываю вам. Это не я управляю мышкой. Я показать Клокверка не могу. И, соответственно, на заднем плане идут, ну, комментаторы, типа, которые, от которых мы никак тоже не можем отказаться, если вы хотите смотреть без задержки. Это издержки такой трансляции. Что я не могу управлять камерой, что я не могу, типа, выключиться комментаторов на заднем плане. Других вариантов нет. Без задержки смотреть только так. Ну это да, единственное, у Арис маловато бёрста, контроля много, а бёрст такое себе. Лина с Марсом, ВК смотрится получше. Мне тоже кажется, что Вичи с ВК и с Линой победят, потому что, ну, там дофигища будет физ урона от Вичи с Райскинга и с Лины, а у Арис по факту с Раки только Фантомка бьет, а у Вичи все три кора будут с БКБшкой. Ну, типа, им ничем не пробить. Ну да, а Пангалеша, скорее всего, Башра соберет, и он тоже будет пробивать через это БКБ, но это тоже такое себе. Не всегда будет прокануть. Эмбер там блинк, по-моему, даже купил. Диффуза у Панга, есть блинк, и АН-диск он себе купил. Вот дальше как раз следующим слотом он покупает себе Башр, хочет купить. Панга, Аганим не меняли же. Честно сказать, я не помню. Не видел. Но у него раньше Аганим был, он прыгал и этот... Ну, в четыре стороны он давал этот... Как его? Шелкрэш, по-моему. Ой, какой Шелкрэш? Свежбакл, получается. По-моему. Я уже что-то подзабыл, если честно. А вообще что-то Панга перестали брать. Что-то вообще даже забыл, что он есть. Только вот сейчас появился он в этой серии. А так никто что-то не берет. Лина появляется МКБ. На 27 минуты, кстати, быстро она его собрала. Ну, Лина топ-нетворс почти. И с этим МКБ иду драться. А теперь от Лины, ну, дофигища урона. Причем скорость атаки у нее и так с пассивкой хорошая. Еще и с МКБ. Здесь Лина таким, знаете... Выступить может быть даже будет главным дэмэдж дилером. Больше рейскинга в конце игры нанесет. Здорово, лайк поставил. Привет, грабитель буков. Привет, спасибо. Ну, битва за Рошан. Тут, кстати, Виверна очень далеко вышла, как бы ее тут не убили, но она подцепила Чена, чем-то все ХП нажал. Он, кстати, до сих пор живет, что-то долго он жил.
Янг в это время себя же хилит, спасается. Клокер промазал ультимейна, Панга раскатился. У Рейскинга первую жизнь выбили. Начинает драться Фантомка. Пробивает Рейскинга. Криты, правда, что-то перестали прокать. Эрика до сих пор живет. В итоге рассыпается все-таки Рейскинг. Убили все-таки Виверну, разменяли только на Чена. Естественно, драка против, в пользу Арисов. Виверна зачем-то выкупается. А Виверна, кстати, ультимейт не затестила. И у Виверны до сих пор есть ультимейт. И Лагуна тоже есть у Лины. Сейчас, секунду, ребят. Тут просто неплохо, как мне кажется. Тут с руки много кто бьет, БКВ пережить и имба. Ну, может быть. Тут, кстати, до сих пор битва за Рошана подцепили. У нас Клокерка забрали. Виверна после боебека падает. Виверна так ультимейт не нажала ни первый раз, ни второй. Слушайте, и Лину тоже забрали, и Марса туда же. Но это близко к тому, что Арисы на несколько шагов стали ближе к победе в первой карте. Здесь просто... ошибка, во-первых, от Виверны постоянно. Ну как ошибка? Ее просто находят и убивают. Она герой хилый, и пережить ей сложно. Там еще баши прокают. Вечно не дают ей ничего нажать. Ну это минус 3 без байбека. Это Рошан в пользу Ариесов. И 8 тысяч преимущества. А круто, Вичи Геймик, вот изначально-то начали неплохо. Ворвались Чены, это лучшая цель. Но убить быстро не получилось. В Рейскинг там что-то вообще потерялся. Начал по кругу бегать, Чены не видит. Ну потом да, Зайцев это все покажется. Аганим Панга, Эмбер Солид. Гений собрал блинк. Эмбер, да? Но я тоже видел, что он вроде собрал блинк. Интересное решение. Причем в одном случае, когда Лина создавала стан, помните, внизу, он как раз этот блинк ему очень сильно понадобился. Он от стана уклонился и просто Лину там чуть ли не в соло забрал. Кого я вижу, наконец-то дождался твоего стрима. Миха, привет, как дела-то у тебя? Привет, в Kids News, Авич, привет. Да нормально все, чё? Дочка в садик пошла. Скоро интернешнл. Все нормально. У тебя как? Папич не вселится сегодня в ВК, успокойтесь. А, кстати, там Папич что-то тоже, там мажор или что он там стримил. Я как бы за ним не слежу, никогда его в жизни не смотрел. Он что-то такое на Сайберспорте читал, он что-то там стримил. А тут атака на Улу. Улу в итоге одну тычку осталось по нему сделать, в итоге забирают Улу. Ну, Улу, это Фантом Ассасин. В итоге Пангалерту тоже, скорее всего, не отпустят. Хотя он раскрутился, спрятался, улетел. Марс его пытается догнать. У Марса арены нет. И блинкуется Пангалер, уходит, забрать им не получается. Но убили Фантомка. Я не видел, сколько за нее дали, но явно очень много. Она все-таки топ нетворс, и стрик у нее большой висел. Но отбили сторону, убили Фантомку, но сильно это на игру не повлияло. Как было 8 тысяч, так и осталось. Поэтому тут такого большого какого-то камбэка не получилось. Подцепили бы Панга, еще бы кого-нибудь саппорта или того же Эмбера бы вообще было. Уже было бы получше, конечно. Но шансы все равно у Вичи есть. Одна хорошая драка. Опять так где-нибудь Фантомку подцепит. Все. По факту, если Фантомку находят, убивают ее, ну все, как бы сложности у Ариса возникнут. Но тут проблема в том, что Фантом как раз не ее находит, а она кого-нибудь находит. И за БКБшку она тут чуть ли не полкоманды убивает. Эмбер тоже шикарно играет, 4-1-8. И собирает себе лотус. Прилетает к Эмберу Шива. Теперь еще сложнее его будет пробить. БКБ Шива блинк. Ну и вот этот блинк оправдался. Это как-то, знаете... Ну, на Эмбере-то ладно, блинк, ну, типа, более-менее еще кто-то собирает, редко очень, ну, там, может, 5% Эмберов собирает это, да? Ну, когда на Эмбере, как-то я что-то увидел у кого-то, кто-то на просцене собрал блинк, я вообще очень сильно удивился. И это был единственный раз, когда я видел на Вивере блинк. Но это, по-моему, был блинк саппортного Вивера, типа, знаете, на тот счет... Чтобы он аганим успевал давать на кого-то своего. Типа того, знаете, что-то такое. Я уже не помню досконально, как там все было. Ну, тоже вот такое бывает. Восемнадцатый у нас уровень Коула Пангича.
Панк же какой-то скин новый, что ли, что-то я такое не видал. Эмбер активирует руну невидимости. Здесь в смоках выходит команда Арес. Ну и Марс наготове, но раскроет ли вот он смок этот? Нет, не раскроет. В правильном направлении Арес пошли, правда там никого нету. А вот сейчас фантомка может раскрыться. И так и происходит в итоге. Фантомку закидывают под вышку, но успевает БКБ нажать. Клокер тут же Марса закидывает. Ультимейт Виверна неплохой. Туда же надо арену ставить. По четверым можно поставить. Ставят как раз по четверым. Нет, Панга успел уйти по троим. Но все равно это много. Но урона не хватает. Вообще там еще и вышка помогает. Убили все-таки фантомку. 8 секунд ее не будет. Худвинг. Нет, уходит Янг на крополях. Эмбер убегает. Представляете, насколько было все неплохо. Классно, я даже сказал, сделано, и они убили только фантомку. Понятно, что все скиллы в нее полетели, и это была главная цель, чтобы убить. Но фишка в том, что, типа, при таком идеальном файте, но они убили только фантомку. Да, они сейчас Клокерка тоже убили, но если бы что-то пошло не так, ну, провальная была драка именно для них была. Но так, да, отыграли, было 8 тысяч, стало 6, 2 тысячи отыграли, причем без байбека, клокерка и фантомка, и в это время можно пособирать что-нибудь на карте. В это время Эмпер прям в соло прыгает на худвинг, подсейвливает Виверна, еще дынает руну ускорения, кто-нибудь может поможет, может какой-то керри пройдет, может как-то Эмпер тут подцепить, у Эмпера так-то не Егиса, ничего нет, просто в соло Янга забирает Эмпер, еще и можно попробовать на худвинка закинуться, но нет, не пошел Лина уже тут как тут, готова станк вставать, пошел Атос, пошел стан, но Эмпер тут чересчур занаглел, и за это его наказали, причем 1100 за него дали, но Панга приходится на ультимейте уходить, хотя Лину преследует, но это без толку. Блин, ну тут Эмбер честно перенаглел. Да, он убил в соло этого Виверна, но он сам бешеный стрик отдал. Но он не ожидал... Ну как не ожидал? Как можно было Лину не ожидать? Он знал, что у Лины есть Silver Rage. Ну, знал, по крайней мере, что Shadow Blade есть. Он знал, что... Ну, типа, вся команда по щиту. То, что Лина где-то тоже тут шарится. И так и получилось. Виверна не находит и проигрывает, убивает... Убивает Винфай. Да, кстати, Виверну, когда они в самом начале убивают, всегда выигрывают. А если нет, то происходит момент. Просто, если хороший Виверну ультимейт дает, то туда Марс тут же арену ставит. Вот в чем плюс еще. Или какая-нибудь там Лина дает этот стан под это все. И фишка в том, что БКБшкой-то это не спасается. Опа, а тут Райс Кинг загулял немножко. У него, конечно, БКБ прожато, но он улететь не может. Тут все есть, чтобы ему не улететь. В итоге раскрутился Пангалел. Эрика живет до сих пор. У него маны не хватает, чтобы закастовать ультимейт. Панга тут в соло пытается с ним бороться. А что они? Они хотят что? Максимально много времени уделить ему. И так и получается. Очень долго его убивали, но убили. Команда же не стала там за ним гнаться. И в итоге минус Райскинг. Ошибся тут немножко Райскинг. Вроде у Вичи все начало налаживаться, но тут же Райскинг умирает. Наконец-то вернулся. Привет, Киря. Ребят, всех рад видеть. Спасибо, что приходите, заходите. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Получайте фрибет 1000 на паре в описании. 38 киллов, уже 37 минута. Тут, кстати, затянется игра, и тотал по киллам больше будет, и тотал по минутам больше будет. Поэтому тут кто тотал и пробил верхний. О, зашил, тут хорошая связка. Худвинг Чен пытается спасти. Еще одну тычку осталось здесь, убирает клокерка. Еще можно попробовать Эмбера, Эмбера урона не хватает. Успевает БКБ нажать. Но драка продолжается, Эмбер уже тут как тут. Марса связать не получилось. Он там закидывает кортики, фантомка дает копье Марс, ну фантомка опередила, прыгнула, Виверна дает ультимейт, но только чтобы спастись самой. И это была ошибка, это была явная ошибка. Фриск уходит, но он единственный, кто выжил в этой драке. И повезло немножко команде Фичи, что Рошан появится до того, как они все вернут. О, точнее, после того, как они все выйдут из таверны. Но проблема в том, что у них есть глиф, но проблема... Точнее, проблема-то не в этом, проблема наоборот, что у Лины байбека нету, а этот...
Глифта сейчас потратится, и в итоге сторону придется, наверное, терять. Марс вряд ли будет выкупаться, а Худвинкс с Рейскингом тут вряд ли могут что-то сделать. Пангвинс, кстати, на всякий случай отзонить решил раскатиться. И, ну, Рейскинга-то они тут не убьют. Ну, зато сторону заберут. Сторону заберут. И можно идти ждать Рошана. Рошан через минуту. И вот этот Рошан будет очень важен. Там на Худвинка, нападение, фантомка туда же прыгает. Как бы это не ошибка была. В итоге подцеливает Виверна. До сих пор Фриск живет. Стан по двоим, копье по двоим. Еще и под вышкой по двумя это все находится. Как же больно там у нас Эмбер Спириту забирает его. Будет ли какое-то продолжение? Нужна погоня. Клокверка тоже подцепили. И Клокверка тоже тут не отпустят. Чен просто улетает перед игроками команды Вичи. Ну, потеряли сторону, но зато камбэкнули. И самое интересное, что у Клокерка байбека нет, они будут в меньшинстве за этого Рошана биться. И нет Эмбера. И чтобы этого Рошана как-то задефать, Арисам придется выкупаться, ну точнее Эмберу. Вот в этом проблема тоже присутствует. Сейчас Рошана посмотрят, и Рошан нам стоит. Но силы света что-то не особо торопятся туда идти. И Рошан появляется в эту же секунду, и, наверное, Эмбер выкупаться не будет, а это значит, что Вичи Гейминг Рошана от этого должны забирать. А если Рошана не забирают, то это почти полный камбэк в игру. Хотят кого-то подцепить, и они цепляют, и это Чен. И это Чен, Панга там сзади, но ничего сделать не может. Но это Рошан. Пайбека у Чена тоже нет. И Рошан для команды Вичи Гейминг. Какой-то фит. А фит с обоих сторон. Обратите внимание, количество даже киллов одинаковое практически. Одни ведут, потом другие ведут. И это всю игру. Если на графике посмотреть, ну, нам, правда, не показывают, но если посмотреть на них, то там будут такие горы. Горы, спады, горы, спады. Ну вот, вот, кстати, график. Они такие небольшие, но они есть. График не прямой. И уже не знаю, сколько камбэков туда-сюда произошло. И все, полный камбэк в игру. Там в итоге что получается? Рефрешер был скорее всего, потому что преимущество особо не уменьшилось. Ну, там было 5, стало 3. А если был бы Аганим, было бы 5. И ушло бы все в нули. Поэтому там, скорее всего, рефрешер. Правда, я не увидел, кому досталось. Ну, наверное, Марсу 2 арены. Или, ну, наверное, Виверне дали. 2 ультимейта Виверны, наверное, покруче выглядеть будет. Сыр Марса дали, но Егисулин. Даже не стали Раскингу давать. Ну, часто делают, Раскингу не отдают, потому что у него и так две жизни. Зачем ему третья? Ну, хотя иногда бывает, что отдают ему все-таки, что прям неубиваемый он был. Виверна Хули Локет собрала. Кстати, нет у нее рефрешера. Похоже, у рефрешера Марса. Сатаник у фантомки появился. Башер, Скади, Бэтлфьюри, БКБшка, ботинок и БКБ, наверное, уже 6-секундная. Ну и дальше по плану Сэнджин Яша и Нулифайр вроде там собирается собрать себе Фантом Ассасин. Рефрешер у Рейскинга. Все-таки отдали Рейскингу. Ну вот это как раз замена Аегиса. Так, что у нас? Дезолятор, БКБ, Армлет, Кираса и Алибарда у Рейскинга. Ну, понятно, что он победнее, чем Фантомка. Хотя между ними всего 2500. Не так уж и много. Ну и падает тир 2 вышка. И теперь можно точно сказать, что это полный камбэк. Нет больше тир 2 вышек ни у одной из команд. Единственное, нет стороны у Вичи Гейминг. Но по голде все одинаково. Зачем нужен был этот Панга? Забрали бы стороны Фрироша. Ну вот. Интересно, что будет дальше. Рейскинг себе Платорн собирает. Марс 20-й, БКБ. Блин, Марс какой-то бедный, мега бедный. Он, конечно, соберет сейчас себе Хекс. Но вот этого плотнее он не станет. Это вроде, ну, типа, плотный персонаж, но из-за отсутствия каких-то предметов таких, одно БКБ его спасает. Фантомка с ним справляется очень быстро. Лина 25-й берет.
Кажется, вся надежда на Лину. На Лину и на Виверну. Мне кажется, либо на любой надо Лине брать. А какой смысл тебе уменьшать лапу? Белка. Понял. Ну, честно, да, на этой белке ошиблись. Тупо могли просто отойти, подождать Рошана и с преимуществом 8 тысяч его забрать. А, хотели очень сильно забрать эту белку зачем-то. Видимо, она сильно насолила. Кстати, тут белка реально от Twitch Gaming шикарно смотрится. Фриц хорошо на ней играет. Ну и за это поплатились, причем белку даже не забрали. Эмбер 24 собирает Линкин сферу. Блин, у Лины, конечно, там со скоростью атаки все в порядке. Тоже Сатаник себе собрала, как фантомка. Ну и Марс все-таки, да, он не передумал, он купил себе Хекс. Но это дополнительный вид контроля, который как раз использоваться будет против той самой фантомки. Фантомки, ну или Эмберу, не хотят, чтобы они что-то делали. Лучше, конечно, фантомке не давать ничего делать. Главное, чтобы когда, ну, если Виверна не видит, когда давать ультимейт хороший, просто когда нажимает фантомка БКБ, пофигу, пусть она дает этот ультимейт в одну фантомку. Главное, чтобы она просто в БКБ просто тупо стояла и ничего не делала. Или, ну, при лучших стечениях обстоятельств давала, конечно, ультимейт возле фантомки, чтобы она еще кого-то своего била. И это все, это выигрыш. Потому что как раз там ультимейт работает, БКБ заканчивается, там хекс, там компьё, там куча контроля, и фантомка просто это все пережить не сможет. И фишка-то в том, что почему мы так Виверне уделяем много внимания? Потому что это единственный герой команды Вич, у которого есть способность сквозь БКБ. Худвинг, так, Эмбер прыгает в толпу, БКБ не жмет до тала, Худвинг убили, но верно пытается спасти, не получится, Риск все равно умрет. Но будет ли дальше продолжение, там, кстати, БКБ Марс, что ли, нажал, или кто там нажал, так, кстати, Лина БКБ жмет, но она находится в когах, и в итоге она даже клокерка забрать, и получается, там Чен куча хп выдает, но все-таки ее забрали клокерку, клокерка, байбек нет, появляется байбек, Худвинг купается, клокерку купается, Лина бьет у нас по фантомке, фантомку в итоге забрали еще и Чена, и в итоге драка-то выиграна Вичи Гейминг, хотя начало было шикарное для Ариесов, умер просто так Худвинг, ну как, он долго, конечно, умирал, но он умер, Эмбер даже БКБ не потратил, но потом как-то все пошло не так. Нет, все пошло, кстати, так дальше. Так, Локер прыгнул в Лину, закрыл ее. И она ничего не могла делать. Чен еще очень долго продлевал жизнь этому Клокерку. Но где-то что-то кто-то делал. Непонятно, что в итоге Вичи эту драку выиграли. Очень много крипов идут по миду у Астерариас. Там Вичи Гейминг надо будет за этим смотреть. Ну и ответная сторона фантомки. Есть байбэк, ну конечно же не хочется выкупаться. Очень не хочется выкупаться. Придется, наверное, сторону отдавать. А может быть и нет, фантомка выкупается. Но нету до сих пор Чена, но Чен тут сильно не помощник. Хотя он под хил мог выдать. В итоге немножко далеко зашли Вичи. БКБ жмет Райскинг, пытается улететь на башу. Прокает Райскинга, убивает. Но только первую жизнь Лину убили. Худвинг всю команду убили. Единственное, кто тут остается, это конечно Марс. Он успевает уйти, но это ошибка. Да, выбили байбек у фантомки, но представьте, что сейчас появляется быстрый Рошан, фантомка забирает с него Егис, и все, и как бы проблемы уже возникнут у Вича. Причем Вича сейчас самим придется выкупаться, у них нет центральной стороны, а крипы по центру уже идут. Нету глифа, и ну как минимум, наверное, Лине или Рейскингу придется выкупаться. Потому что один Марс, он тут против пятерых ничего сделать не может. Почему-то фантомка здесь одна, непонятно почему. Видимо, все где-то крипов стопали. А, нет, все, прошу прощения, тут поверху уже под галер крипов привел и ждут новую пачку. Виверна сейчас появится. Но Худвинка не будет 45 секунд. 30 до Лины, Рейс Кинг 39. Что-то как-то
очень долго все делают Ариесы, могли за это время сторону точно забрать. Но сторону-то они, скорее всего, заберут. А тут, смотрите, далеко вышли, были какие-то вайбеки, Райс Кинг в итоге выкупается, Марс ставит арену, а теперь уже, походу, могут ошибиться, сами Ариесы успевают, по-моему, там фантомку уйти, сатаники отхилиться. Виверна кастует ультимейт фантомку, закидывают почти на фонтан, в итоге ее могут забрать, успеет ли прыгнуть, нет, не успевает, в итоге без байбека Чена тоже можно подцепить, нужен стан, не успевает. А, теперь, ой, блин, какие же качели. Какие же качели. Я смотрю на фантомку и смотрю на Эмбера. Эмбер это все делал с байбеком. Он понимал, что делает. Он... Самая фишка, что сейчас Рошан четвертый появится. И представьте, там все вот эти слоты. А без фантомки Арис его не задефают никогда. Там байбеков у Вичи ни у кого нету. Но без фантомки я не знаю, что должно произойти, чтобы Арис эту драку выиграли. Но силам света надо прямо сейчас стоять на этом Рошане и никуда не уходить. Да, я теперь фанат и Эмбера, и фантомки. Эмбер за очень крутой уровень игры, а фантомка, потому что он добавляет... Опа, тут Пангольер пачку открутил. Лина линку себе покупает. Ну идите Рошана проверяйте, видите, что вы вату-то катаете. Ну там Эмбер, видите, пачку застопил. И они Рошана не проверяют, а через 7 секунд фантомка появится. Но они, видимо, хотят сторону забрать, ответную центральную. Но там еще, смотрите, агрессивный такой вартусил тьмы на хайграунде стоит. И там еще Пангольер крипов прям до базы докидывает. И Пангольер сейчас вышку заберет как минимум. Потому что там вышка на 200 хп. Пангольер надо ехать кататься, но у него он уже прокатился. Почему они на Рошана-то не идут? А, они хотят по двум сторонам пройтись, нифига себе, они такие жадные. Но надо отходить, потому что фантомка через 35 секунд, вы Рошана не успеете забрать, они не идут на Рошан. И это может быть ошибкой, ну да, вы забрали сторону, даже может быть две, но фишка в том, что если сейчас Рошана забирает фантомка, то вы можете проиграть игру. Одну тычку осталось там по вышке сделать, ой, по бараку, но... Решили отойти, а вот теперь могут успеть. Причем, возможно, я, ну, типа, зря ругаю Вичи, потому что они по таймингу могут успеть все сделать. Они забрали две стороны, и они, походу, сейчас еще и Рошану заберут. Если бы они еще толпой все это делали. Да, они забирают Рошана. Не успевает никто прийти. Надо просто успеть все забрать. Панга прыгнул слишком поздно, теперь Панга в опасности. Но там байбеков ни у кого нету. Там нету ни у кого байбека. Фриск умирает, байбека нет. Эмбер падает, но он выкупается. Я имею в виду, у сил света байбеков нет. Хотя у фантомки тоже нету. Панга раскрутил свою верну, заберет. Ей тут просто спасаться нечем. И там минус виверна. Тоже без байбека на 100 секунд. А теперь силам света надо как-то троем. Да, они три кора, но им надо троем отбить теперь сторону, чтобы не было мега-крипов. И это будет очень сложно сделать. Я знал, что так и будет, да? Ребята, это какая-то... При том, что, мне кажется, на второй карте абсолютно то же самое будет. Потому что команды равные, и по коэффициентам можно было так сказать, да? Вичи были фаворитами, но видно, что пока не в лучшей форме они находятся. Ну и вторую сторону, я думаю, сейчас потеряют силу света. А вот за третью будут, ну, горой стоять. Короче, сейчас по одной стороне у команд останется. Ой, жестко. Господи, да, господи. Только это слово подойдет. Рефрешер появляется у фантомки. Шикарная новость для нее. Прожимает глиф. 7 секунд до худвинг, 40 секунд до виверны. То виверны, даже если бы она появилась, сейчас у нее ультимейта все равно нет. Но виверна, кстати, не только ультимейтом, да, тут очень неплохо. Она и под сейв хороший дает. Постоянно. Забрали сторону нижнюю, наверх вряд ли пойдут и будут отходить. 4000 Вичи ведут, но здесь уже эти 4000 ничего не, ну, не влияют, не дают ничего. Напомню, это Best of 3 противостояние, верхняя сетка, квалификация на International китайский. И Вичи против Ариус пока 0-0 и равная абсолютная игра на первой карте. Перед этим у нас RNG оказались сильнее YBB 2-0, и RNG как раз будут играть с победителем этой пары по верху, но не сегодня уже, а, по-моему, послезавтра. Чё там у Мартры ульта теперь есть? Ульта теперь есть. Ну, в смысле, у неё она и так была, это...
У каждого игрока есть ульта. Ты имеешь в виду, чтобы нажимать активно? Нет, она у нее такая же пассивная в виде критов. Ничего не поменяли. Нет, это у нее такие, это у нее эти, появился такой, ну, с Аганим Шарда, когда она Аганим Шард покупает, у нее появляется новая способность, которая мечи раскидывает возле себя. Ну, типа, ну, все обычно собирают, я не знаю, насколько это круто, но если все собирают, значит круто. По факту там урона вроде не так много. Так, панга раскрутился, Рейскинга подцепили. И стана просто не выводят. Там фантом как раз прыгает с этих, с мечей начинает. Там Марса спилили с лица земли. Худвинг пытается уйти, убегает. Лина тоже уходит. А вот где там Рейскинг? Потеряли его. Придется тоже продавать. Или что, или будет драться. Ну, Марс выкупился. Команда сюда идет. У Рейскинга даже первую жизнь не выбили. Что-то как-то непонятно. Вроде били. В итоге не добили. И в итоге расход. Но выбили байбек. Выбили байбек у Худвинг. Ой, у Марса точнее. По процентам бьет шарт ПА. По процентам бьет. Не, ну я имею в виду, что... Типа, собирает его... Если на процене появляется фантомка, то типа берут постоянно. 20-й у Янга. Ну, у Янга, конечно, денег не особо, но от него единственная задача. Янг очень боится Эмбер Спирита и фантомку. И панга он боится. Мобильные вот эти коры вместе еще с Клокерком, с ультимейтом, они до Виверны добираются в два счета. И вот это... Для нее самое страшное. Короче, очень жирных она пробивает очень сильно, еще дебаф. Но Марса она спилил. Ну, я понял, с Аганим Шарда эта тема, да? Это. Марса она спиливает вообще в два счета, несмотря на то, что толстый, у него больше 3000 хп. Ну, он там умирает вообще прям мгновенно. На кого вторую карту? Да кто бы знал. Ты видишь, на первой карте непонятно, что происходит. На тотал по киллам надо ставить, походу. На или по минутам. На победу тут ставить, походу... Ну вот, Дота говорит, что 56% у Арисов на победу. Хотя я бы наоборот, 56 бы давал бы Вичи. Ну, видимо, 5-й Рошан будет битва главной за него. Хотя, опять же, кто Рошана забирает, да? Ну, им это не помогало там в следующую драку выиграть. Смог отсел тьмы. Марс, кстати, ну, хоть и ему надо первым идти, он все-таки толстый самый, да? У него байбека нет. Надо тоже это не забывать. Там Виверну находит Клокер, какой-то со стороны ветра заходит. В итоге Виверна там успевает себя подхилить, но она в любом случае сейчас умрет. А, Виверна умирает, но она успевает ультимейт дать, потому что Оганим уже появился у Рейскинга. И получается 7 секунд после смерти она может жить, как и все союзники Рейскинга. В итоге падает Чен, падает, выкупается, падает Виверна, выкупается тоже. Драка продолжается, какие-то битвы дикие. Фанток подрубает БКБ, она, по-моему, рефрешер уже заюзала. Виверна ультимейт второй дает, по-моему, или... Нет, это был подхил. В итоге фантомка прыгает в толпу, там куча урона задает Рейскинга. Первую жизнь выбили. Но Клокер сейчас может умереть. Клокер на лоу хп. Одну тычку осталось по нему сделать. Надо добить, добивает. В это время перетягивается там на Виверну, по-моему. Пангу забрать не получается. Прыгает. Прыгает на Худвинг. Эмбер Спирит. И он сейчас может... Это не Эмбер Спирит, это Пангольер может умереть. Да, копьем его добивают, но что-то слишком нагло вот этот Пангольер играет. А тут еще на Хекс подсадили Эмбер Спирит. Реминант ставит там фантомка тоже недалеко, готова прыгать, но дальше не рискнули идти. Пангольер выкупается. Но драку-то Вичи по факту выиграли. Они 9000 ведут, а тут еще Элина может Чена найти. Чен пытается уйти, нужно чем-то сбить. А сбить-то нечем. Быстро как-то телепорт прокастовался, в итоге Чен улетел. Ну и Чен там крипов, смотрите, до центра догнал, пока там за Ченом гонялись. Вышка возле трона одна уже упала. И вторая тоже падает, голый трон остается.
И прикиньте, все это время, пока там драка шла, Чен по низу крипов довел. И он этими крипами спушил центральные две вышки возле трона. Еще одна проигранная драка, и Vici Gaming проиграет. У них нет шанса на ошибку. У них полностью нет строений внизу и по центру. И благо у них есть глиф. А самое интересное, что сейчас Рошан появится, и как-то надо драться будет за него. Привет от квалификации, привет, Мерк, да, это квалы. Тут кто меньше затупит, тот и выиграет, абсолютно верно. Привет, что там с экстримами? Привет, Ихтияр, Экстрим Гейминг будет играть сегодня, где-то примерно в час по Москве. Ну, может, два, где-то так. Миша, брат, ты привет, Асыл, да, конечно, я, кто еще? Кто еще на моем канале может стримить? Ребят, не забывайте лайкос ставить, подписывайтесь, кто не подписан. Ну и бонус FreeBet 1000 есть тоже в описании. Описание в чате тоже можно получить. На пари новый бонус такой. Так, вот тут Марс находит. Чен доигрался все-таки, доходился. Со стрелы ему просто в глаз стреляли, и он умер. Там крипы уже по низу идут. Блин, ну вот эту линию постоянно силы тьмы теперь будут пробивать, чтобы крипы доходили и потихоньку трон грызли. И если что, на них можно будет на тревелах прилететь. Вот этот момент тоже интересный. 15 секунд до Рошана 5-го. А Индис появляется у Виверны. Наконец-то. Наконец-то Виверна Индис купила. При том, что смотрите, какой подсейф у Виверны. Собственный подсейф, а Индис теперь еще и 7 секунд она живет после смерти и может кастовать скиллы, потому что у Раскинга Аганим есть. И зачем вот это Индиск, я не понимаю. Ну, то есть... Не, Индиск нужен, безусловно, но вот эта вот 7-секундная жизнь после смерти, она, мне кажется, решает. Заходит на Рошана. Силы тьмы, смотрите, где. Они вообще, походу, ничего не понимают, что Рошан может появиться. В итоге они собираются у себя там на троне, а уже Рошан падает. И все отдает силам света. И это провал. И это провал, у Виверны Аганим появляется, теперь она может летать бесконечно. Ну и рефрешер, по-моему, отдают... А кому отдали? Он что-то не заметил. Опа, а тут цепляет Марса, Марс ставит арену, при том у Марса байбека нет, Марс что-то непонятно, не понимает, что делать, у него байбека нету, что делать, а может ему сыр проюзать, но он пока это не делает, сыр можно юзать, но он не юзает, до последнего верно его хилит, до последнего он живет как-то, как не в себя, в итоге сыр кастует, выживает, его добить и получается, прыгает он, эмберспирит, толпу БКБ нажимает, фантомка, криты закидывают, но они не проканывают, а то слетит в эмбер, ну там Линкин сфера, Эрика готов идти дальше, как же долго не били Марса, там еще погоня продолжается за клоком, но клока тут уже не отпустят. Ультимейта у него нету. Нет, у него появляется ультимейт, уходит на крипах, нужно телепортироваться, за ним погоня заканчивается. Гигантское кольцо у фантомки появляется, но она его, естественно, сейчас отдаст, наверное, какому-нибудь клокерку. VG Win теперь бесполезно убивать Виверну. Ну, Виверна же не может одну игру выиграть, хотя... Если Виверне рефрешера дали, по-моему, ей дали, это два ультимейта, может быть, проканает тема. А, нет, рефрешер у Рейскинга, чтобы у него жизнь третья была. Почему в рефрешер не отдают Виверне? Как дела? Давно тебя не было, как всегда, лайк, удачного стрима. Спасибо, Ассыл. Да нормально все, что? Дочка растет. Это главное. 13 тысяч вичи ведут, но опять же, это ничего не значит. 67 уже киллов, 62 минута, шмотки уже почти все выбили последнего разряда, потихоньку добивает. Ну и что, время рапир может быть каких-то? Раскинг себе какую-то шмотку везет нейтральную, видимо, 5-го разряда. У него просто пустой слот. Буков Шет или как там у Чена. Некрономиконы, которые, да, по-моему, вызывают, что ли. Теперь его армия еще больше увеличивается. Mirror Shield. Зеркало себе собрала фантомка. Экс-машина для Пангольера. Хекс у Клокерка появился.
Чен Дизоль купил, реально, что ли? А почему купил? Чтобы он этой... Смотрите, какой план у Ариасов. Пока где-то драка проходит в центре, Чен по низу проходит со своей армией крипов и с дизолятором сносит трон в соло. Вот тебе. Ну вот он план. А там крипы, вон пачка ченовская как раз поверху идет на последнюю сторону. И придется же кому-то туда перетягиваться, либо глиф нажимать. Смотрите, что Чен делает-то, блин. Тут даблдемут Шулину, можно этот барак забрать. И нужно его забирать, но там глиф. Глиф придется силам света ответ нажать, хотя тут какая-то драка намечается. В итоге Чен внизу, он сюда лететь даже не собирается. Ему нет смысла сюда лететь. Бьет третью сторону, сейчас мега крипов Чен может сделать. У силы света, походу, это не понимают. Они глиф не юзают. Им, походу, никто на это не обращает внимания. И в итоге Чен забрал уже вышку, осталось только... Два барака, и все-таки глиф юзается. Ну, Чен уже там... Чен в трон пошел. Чен пошел в трон, и надо оттуда улетать, телепортироваться. Но никто не даст это сделать в итоге. Ну, походу, эта тема как раз законает. В итоге Чен бьет трон, надо кому-то умирать и сюда байбекаться. Но никто не может сюда прийти. Глиф, а нет, Чен в итоге в соло с дизолятором просто спушил этот трон. И Ариас выиграли ту карту. А по факту Ариасы все абсолютно правильно сделали. Чен в драке не нужен. Что от него нужно, это просто ультимейт нажать вовремя и спушить. Он просто в соло выиграл эту игру. Ну, конечно, не в соло, он, его команда хорошо дралась вчетвером против пятерых. И, ну, молодцы. А если взять вражеского линейного крипа, он снимет бэкдор. А если взять вражеского линейного крипа... Да нет, Мерк, нет. Орган для мозга. Ставка зашла. Поздравляю, ребят, у кого ставка зашла. Поздравляю, кто ставил на Ариас. Но это всего лишь первая карта. Впереди у нас как минимум еще одна, может быть и две. Но первая карта была мега бомбическая. Уходим, ребят, на 10-минутный перерыв. И через 10 минут ждем вас на второй карте. 1-0, впереди команда Ариас. Не забудьте, ребят, лайк, подписка и бонус в описании.
Remain. Oh, I can't let go of the one thing I want.
not done to lucky. Those battle scars remain. Oh, I can't let go of the one thing I wanted most. I'm chasing echoes, echoes of your ghost. Can't let go of the one thing I wanted most. I'm chasing echoes, echoes of your ghost. Так, возвращаемся на вторую карту противостояния Вичи против команды Арес. И Аресы, хоть и не являясь фаворитом, ведут в серии 1-0. Так, что получается у нас? Неважно, у нас там погиб кор. Очень часто шли Вичи Гейминг, когда у них нету одного из там Брайскинга или Марса сражаться. И у них не хватает этого фронтмена. Они очень быстро сливаются, просто потому что им ХП не хватает. На следующую игру хотел поставить. Хоть как-нибудь посмотреть на того самого Брайскинга. Не знаю. Я Хомсдек. Хомсдек. Тотал по картам меньше... О, слушайте, тотал по картам меньше 2,5, 1,68. Может, на такое поставить? Так, сейчас еще в какой игре посмотрю. О, тотал по картам меньше... О, слушайте, я на такое поставлю, наверное. 1.74 кэф. Пройдут две китайские команды. Ну, я так и думаю. Так, стояночка. Там будет Европа, в конце концов, да? Ну, я не про эту игру, а про следующую. Если кто что это вдруг услышал. То есть, Нигма, понятное дело, Миракл. Ликвид еще есть. Да, и Ликвид еще, да. То есть, четыре очень крепкие команды. Ну, как... по нейму, по крайней мере, а в Китае... А Тундра, по-моему, тоже еще не прошли. Не, Тундра по очкам прошли. Прошли. Да, не ну да. Тундра на инте. Опа, драфты Рубик в бане, кстати, что интересно, сразу префайром ловлю. Это под Энигму, наверное, сейчас по Энигму. Мелко. Мы что-то не знаем. Ну, ну да, ну я просто не вижу другой логики, то есть... Сейчас, секунду, ребята, поставлю на следующую игру, то забуду. У нас, кстати, из-за того, что эта карта, ну, так нормально затянулась, у нас, возможно, сейчас все по графику пойдет. Помойка, оказывается, потому что ультимейт не жмешь. То есть в этом плане пуш звучит круче. То есть он вроде как нормально заходил на четверку против Чена Инчи, и все. Ну, и то, там, с переменным успехом. Отвечаем Ченом опять? Я думаю, он лагерит, парни. Да, можно попробовать. Да, я втащил, давайте. И берем Чена. Так, все, поставил. А ты не боишься бана за стрим без задержки? Нет, не боюсь. Как думаешь, кто заберет вторую? Ну, блин. Судя по тому, что в первой карте было сложно предугадать, даже видя пики. Потому что по пикам, допустим, небольшое преимущество я отдавал на первой карте как раз команде Вичи Геймер. Но они проиграли. Хотя было близко, что могли победить. Поэтому здесь как бы... Если прям очевидно, чей-то пик будет лучше, можно что-то сказать. А если более-менее одинаково, то тут от игры уже будет зависеть. Ну, точнее, от того, как они кнопки будут нажимать. Худвинг, Пангалинер. Худвинг шикарно была на первой карте от Вичи, но ее не хватило, чтобы победить. И вот Пангалинера теперь сами берут Вичи. Что касается Ариесов, открывается опять Ченом. Опять берут этого злостного забирателя вышек. И берут Дума. Ну, смотрите, Чен и Дум, это уже говорит о чем? О том, что, скорее всего, Ариесы на первых минутах будут по голде вести в мидгейме. Что Дум, что Чен фармит. И фармит очень хорошо. Или Эмбера хотят просто какого-нибудь. Может быть. Или бы
получается. Да нет, чего? Ты ж Вапа закрывает миллиард героев просто, мне кажется, сейчас в миди и все. Ну да, да, возможно. Ну, Пангольер, мне кажется, она особенно закрывает. Хотя, может, и нет, и закрывает, потому что очень неприятно стоять на Пангольере с Факаши. Смотри, Купа еще. Бетика банит, да, ну тоже такой ответ на бан Акаши. Но в пуле остался Морф еще до сих пор, которого как раз все предыдущие карты я видел в драфтах. Что против Дума? Вот что против Дума пикать, особенно нового, против которого даже линку не всегда можно купить. Непонятно. Непонятно, куда он идет. Вот Дума контрить, наверное, не хочется. А, ну что, по паню можно взять, опять же. Брискинга. Квапа у нас в бане. Квапа у нас сейчас мега-метовая, мега-сильная, поэтому часто очень ее банят. Также банят Бладсикером. Бетика тоже мега-метовый. И Шадуфин, да. Кстати, сейчас, наверное, из митеров самое популярное — это Лина, Квапа, Бетик и Эмберспирит. Он в конце, наверное, купил, но это уже было не то. Ладно, так ты можешь прыгать, убивать за два удара с саппорта буквально, а там это не работало вообще, уже. Как будто им надо было на долгий файт, да, вот так по ощущениям. Дум как-то было время и в мид появлялся, но вряд ли он сейчас пойдет на мид. Часто он сейчас, скорее всего, тройка, но четверка тоже бывает. Какие-то команды даже с Кири Думом пытались играть, те же, тот же Рамзес, Сестер Джекс практиковал это дело, но от этого что-то отказались. Эмби редко в бане, я так смотрю, Квапа уже 90%. Квапа вообще постоянно, Тимофей, абсолютно ты прав, постоянно Квапу, но она сейчас мощная, мощная Квапа. У нее винрейт, если я не ошибаюсь, что-то там 70% что ли на просцене. Ну, больше 70, я имею в виду. Поэтому не зря она в бан попадает. Так, а как? Кто? Так, кто на инт? Я уже, честно сказать, знаете, не всех... Не всех запомнил, кто уже на инт попал. Так, 15-го инт стартует групповая стадия. Уже попали на инт, соответственно... Уже, ну, из СНГ это Бэтбум и ВП. Из Европы это OG и Тундра, получается. Блин, Тундра, конечно, на последнем турнире очень ужасную доту показали. Не знаю, с чем это было связано. Может быть, реально они что-то пробовали, что-то тестили. Но факт в том, что они на инте уже. Как бы пофигу. OG и попали на инт еще... Гладиаторы, да, получается? Слушайте, гладиаторы даже на инт напрямую попали. Это жестко. Из Китая это Astra LGD, естественно. TCM вместе с Evil Genius. Без Косты, Тандеры. И от Юго-Восточки Бумы и Фнатики. Что-то Юго-Восточная Азия сейчас это... Не особо сильная какая-то стала. Ну, никогда прям сильными не было. Но было дело, что мажоры там TNC выигрывала. Хотя они сейчас вообще во втором дивизионе. Уровень второго дивизиона Юго-Восточки. Угу. Были моменты, там и Минески хорошо играли, но сейчас что-то не особо. Хакори очень хорошо играли, все игры смотрел. Кстати, Хакори тоже вместе с Бэтбумами как раз со своих квалификаций тоже напрямую на инт вышли. Поэтому как Хакори, если не ошибаюсь, первый раз за всю историю на инт попали. Как и Бэтбумы. Так что и Тундра, соответственно, тоже. Спиритов, точно Спиритов забыл. Ну, Спиритов я... Что-то это... Типа они у меня уже в голове. Я вообще не понимаю, вот, кстати, я не знаю, согласитесь со мной или нет. Я считаю, что надо сделать в Интернешнале так же, как в Лиге Чемпионов в футболе. Кто выиграл прошлый инт, тот напрямую проходит на следующий инт. Типа победитель. Потому что, ну типа, без участия прошлого победителя, ну особо инт уже не тот. Поэтому бывали такие случаи, да, что на следующем инте команда прошлого победителя не участвовала. И это как-то, ну не особо, мне кажется, было. Но опять же тогда, если, допустим, Спиритов бы, ну, уже бы попадали туда 100%, да, на следующий инт при победе, то, что они победили в прошлом, то у них мотивация бы не было вообще участвовать в каких-то мажорах и турнирах, потому что они уже, типа, на инте
Не, нафига им туда в каких-то соревнованиях участвовать. Так, а у нас уже во всю пике продолжается. Эмпера берут себе аресы. Шикарно был Эмпер на первой карте. Опять его берут на медовую позицию. Ну и добирают себе Морфа на позицию керри. Сразу банят аппарата против него. Осталось здесь взять саппорта, либо тройку, если Дум будет саппортом. Такое тоже может быть. И команде Вичи осталось взять, наверное, все-таки мидера, потому что лайфстиллер керри. Даунбрейкер, наверное, все-таки будет пятеркой. Худвинг четверка, панга, ну, либо тройка, наверное. И вот кого-то в мид поставить. Либо панга в мид поставить, а на третью позицию кого-то. Либо даунбрейкер, тройка, вообще саппорт в конце взять. Ну, лично Ариса думает, что в конце именно саппорт залетит у Вичи, потому что забанили аппарата. Короче, тут такие игры разума. Что у тех... Ну, давайте будем честными, у Арисов более-менее понятно, что сейчас, скорее всего, в большой доле вероятности появится саппорт. А вот у Вичи очень сложно предугадать, кто это будет. Ну, я думаю, что мидер. Но, опять же, есть варианты, что и не мидер. Играл бы тут Топсон, он бы вообще на худвинке в мид мог пойти. Кстати, я ставку уже на следующую игру сделал, можно даже ее написать. Я, короче, перестраховался, хотел на E-Home 2-0 поставить, в итоге поставил на Total по картам меньше 2.5. Сейчас, секунду. Короче, вот тут ставку напишу сейчас. Так, ставка. Так, E-Homes deck. Сейчас, секунду, ребят, быстро напишу. E-Home против ZDEC. А, так вот, ZDEC. Total card. А. Card. M. Давайте M. Ну, давайте меньше напишу, чтобы как бы... Меньше 2.5. Вот так, наверное, напишу. А, кэф еще же надо написать. Ёбка ломанная. Кэф 1.74 получилось. Так получилось. А, появляется Тимбер. Все-таки третья позиция. Все-таки не угадали немножко. Третья позиция Тимбер. В мид пойдет Ингольер. Четверка у нас Худвин. Пятерка у нас Янг на Даунбрейкер. И керри, конечно же, Лайфстиллер. Ну а команда Вичи... Ой, Вичи. Команда Арис добирает себе Огр Мага на пятую позицию. В итоге Дум все-таки тройка. Дум тройка. И Огр Маг пятерка. Ну интересно, сейчас посмотрим. Сейчас еще раз на пике вот так вот взглянуть со стороны и подумать, кто все-таки по пикам сильнее выглядит, потому что что-то так вот сказать сложно.
Так, ну давайте пока продублирую вам бонус из описания в чат. Бонус 1000 на пари. И фрибет. 1000 фрибет. Также не забывайте, что у нас сегодня еще будут игры. Впереди у нас E-Homes Deck. И последняя игра будет Invictus Gaming Extreme Gaming. Самое интересное, наверное. Но вот последнюю игру Extreme Gaming Invictus я, возможно, не смогу вам покомментировать, но трансляцию, типа, включу. Типа, возможно, без моих комментариев, потому что может не получиться по времени, типа, того. Что думаешь теперь о шансах? Так, теперь смотрим. Коэффициенты Ариеса на эту карту 1.78, 2 на Вичи. 2 на Вичи. Ну, здесь Ариса фаворит. Ну, по пикам мы уже отмечали, что Чен и Дум мега фармящие персонажи. У Ариса за счет этого может уже преимущество по голде быть. Опять медового Эмбера берут, который неплохо зашел. Даже Дота считает, что 51% на Арисов на победу. Морф Керри, Огрмак у нас пятерка. Чен опять у нас, походу, четверка будет. Ну, блин, этот, видя Чена с прошлой карты, хочется опять в него поверить вместе с Эмбером, да? Но совсем противоположный пик, нежели в первой карте у Вичи Гейминг. Из прошлого пика только Ходвинг, а все остальные персонажи новые. Очень плотный пик у Вичи. И надо как-то будет это пробивать все. Ну, давайте, знаете, дабы болеть против системы, потому что, ну... Дота считает, что Ариса фавориты в этой карте. Букмекер считает фавориты, что Ариса в этой, тоже в этой карте. Я буду за Вичи болеть. Хотя, по факту, шансы, мне кажется, 50 на 50. Буду болеть за Вичи, но ни в коем случае не расстроюсь. Сравнение мидеров. XM, Young 50% у XM, 48% у Эмбера. И практически одинаково. Но у XM все две было игры сыграны на Пангольере, а у и Эмбер Спирита 46, поэтому тут как бы немножко такие сравнения некорректные немножко. Ну, Тимпер, если сейчас не будет отдаваться, да, и будет доминировать эту линию, то, в принципе, у него никаких проблем не должно быть. Доминировать он здесь должен, а не Морф. Но посмотрим. Вдруг какие-то перетяжки будут, вдруг какие-то будут ошибки. Пока пассивка не прокачана, Тимпер не такой плотный. Можно в него пострелять. Сквозь БКБ получается. Сквозь БКБ есть Doom, и сквозь БКБ есть у команды Вичи это Тимпер с чистым уроном, ну и Пангольер, если будет такой же, как в прошлой карте, будет башек собирать. Ну, Лафтир может тоже этот предмет будет собирать. Здесь у Эрики тоже, возможно, могут быть проблемы. Против Дума и Чена будет сложновато стоять. Там уже крип перехвачен, уже начинается какая-то душка от Чена. Ну и Doom тоже там из-под вышки не выпускает лайфстилера. Здесь у Громак немножко далеко зашел, но хватит ли урона? Тимбер, второй уровень, хватает урона, ошибся Red Panda, и Фриску достается 32 монеты. Хотелось бы, конечно, чтобы Тимберу деньги попались. Но Худвинг, судя по тому, как неплохо, я даже сказал, хорошо играл Фриск на... Ходвинг на первой карте. Быстрые предметы для Ходвинг означают проблемы для Ариесов в мидгейме. Очень много было разговоров всю карьеру Эрики по ее другой ник у него, да? О том, что ну, это
игрок не соответствует уровню Witcher Gaming. Но, как мы видим, сколько эти разговоры шли, столько он там играет. Вообще, я бы, если честно, ну, давно бы его заменил на кого-то другого. Но Вичи, несмотря на то, что с каждым годом все взрослеет Эрик, он все-таки молодой, сейчас уже менее молодой, да. Но верят в него до последнего, считаю, что когда-то он должен выстрелить и показать ту самую ноту. Хотя он не совсем прям молодой. Он еще начинал свою карьеру, я еще смотрел Dota в 2017, он играл за команду King Gaming Luminous. Тогда он уже, конечно, неплохо играл, но тогда он как раз вообще был прям зеленый. Сейчас, я не знаю, может ему 23, что-нибудь такое, 22, может. И уже ждут от него результатов глобальных, но каких-то глобальных сильных результатов пока он добиться не может. Ну вот, его оставляют под него, постоянно какую-то новую команду собирают, но результатов это больших не приносит. Слабо мне верится, что Вичи здесь даже дойдут до топ-3. Вряд ли. Мне кажется, борьба будет между экстримами, RNG, Invictus Gaming и Ехом. Вот эти четыре команды, мне кажется, между собой выяснят, кто в топ-3 будет заходить. Баттер, братишка, как ты давно не заходил, лайк поставил, смотрим. Привет, Саня. Привет, спасибо. Ну, нормально, чё? Да я давно не стримил, поэтому ты не смотрел. Я просто практически перестал это делать. Тут очень далеко пошел Эмбер Спирит. И в итоге XMU за это наказал. Вот это батька просто до тала вытерпел. Ну, по факту тут, знаете, терпеть-то не было. Тут просто тупо ошибся Эмбер Спирит. Перенаглел. Он понял, что он умрет уже в любом случае. Но он хотел сделать именно килл, соло-килл, чтобы ему денег за это больше дали, чем Пангалеру. Потому что он бы от вышки умер. Но в итоге он не забрал Панга, а сам умер. И это было, конечно, дикая ошибка. Спасибо, Сань, за лайк. Поэтому смотрим. А чё так, почему не стримил? Да, Сань, я же как бы не на постоянке стримлю. Я переезжал, жил там в другом регионе. Дочка у меня растет, 1.5 года недавно вот исполнилось. Тоже своих дел хватает. Типа у меня же это как бы стрим, это как хобби. Типа в свободное время. А когда его нету, я не стримлю. Это если бы я занимался и зарабатывал с этого, конечно, я бы каждый день там стримил и тому подобное. А так, чисто так, хобби. Я сейчас планирую до инта и инт включительно стримить, а потом, ну, перерыв там будет. Вряд ли там в этом году после инта я еще буду стримить. То есть в октябре там все закончится, ноябрь-декабрь, скорее всего, стримов вообще не будет. Потому что после инта, ну, у всех, не в том числе и у меня, такое, знаете, опустошение происходит на несколько месяцев. Да и там и турниров 100% никаких не будет глобальных. 100% новый DPC сезон с Нового года начнется, 23-го, с января, там, с февраля. Там и, наверное, если и будет что-то, может, там в конце декабря какой-нибудь ESL сделают, и все. Забирает в это время у нас Даунбрейкер. Первый килл делает команда Арис. Ну, пока по голде абсолютное равенство. 7-я минута. Очень у нас пока большие проблемы у Марфа на линии. Душка продолжается, но по-другому тут не может никак быть. Тут Чен просто в соло убивает Даунбрейкер. Хоть и Даунбрейкер тоже 5-ка, но просто из стана не выпускает. Просто Чен батька. Пусть растет карапузик здоровенький. Спасибо, Саня, спасибо. Да, растет. Иногда вот так вот удивляешься, она что-нибудь, какое-нибудь слово говорит там, или что-нибудь там говорит, как какое-нибудь животное говорит, и ты удивляешься этому. Ну, а потом думаешь, ну это же типа так и должно быть, это же типа взрослеет, ну то она взрослеет же. Когда-то это должно случиться. Минус Чен. Наказали его за всю боль, там где-то морф перекачался полностью, видимо. Подхил какой-то врубал, но Чена тут за всю боль на ранней стадии игры наказали. За ту карту его наказали. Кто не смотрел, посмотрите в записи, там Чен просто в соло трон снес. Ну, понятно, что с кучей крипов, но в любом случае ему никто не помогал. Как зовут малыша? Кристина. Кристина Михайловна.
Понло, Понло. Сингапурец играет на чейне. Ну, Понло занесло в китайский регион. Обычно очень редко, что в Китае играют какие-то иностранцы, даже те же азиаты, но не с Китая. Обычно 90% это китайцы. Но вот Понло поиграл очень много у себя в регионе, в Юго-Восточке, и понял, что, видимо, вырос с этого региона, ему хочется в более сильный пойти, и вот уже играет в квалификациях на International. У меня сестренку так зовут, балбес кота еще. Понял, Сань, я понял, к чему ты клонишь, что мне предстоит сложная жизнь. Сложная отецкая жизнь. А у нас 10-я минута. Тут, кстати, по киллам сильно не разогнались. 10-я минута, 4 килла всего. 1000 вичи уже ведут, лейстиллер вообще топнет ворс, но Морф даже в лес ушел. Он понял, что против Тимбера там стоять вообще никак не получается, у него уже ультимейт есть. А на таком количестве хп против Тимбера невозможно стоять. Ну и все. Пошел в лес, Тимберу придется сейчас, наверное, вышку отдавать, но Гармак тут пытается как-то отбиться, бафает вышку, как бы его там самого не забрали, потому что Тимбер там, если с пассивкой в тройку, мы вышка-то уже не страшна. Дум у нас... Максит, естественно, пытается Максит, точнее Деваур. И не заметил, что он там собирает. Но, скорее всего, Мидас, как стандартно. Но Ред Панда все-таки тут остался. Да, потянул немножко время, но выжить не получится. Тут погоня за Янгом. Янг немножко не туда зашел. Дум продолжает за ним охотиться. Есть Дум, но хочет без него Янга убить. Очень много времени Янг выигрывает, но килл все-таки... Получается. Можно было ограничиться думом и просто отойти. И Даунбрекер по в любом случае умерла. Ну, решил как-то сохранить эту способность. Вдруг лайфстиллер подберется близко, и Дум в него залетит. Тут Эмбер тоже перетянулся наверх. Хотел как-то эту вышку подсейвить. Но как против Тимбера ее сейвить, непонятно. В итоге вышка падает. Эмбер тут особо ничего не получил. И минус вышка. В хорошем смысле, понял. Спасибо. Дум вырывается на первую строчку. Худ появляется у Тимбера. Ну все, Тимбер, пассивка в тройку. Брейсер, худ, сол ринг. Еще и лопата там в нейтральном слоте. Короче, к Тимберу ближайшие минут 10 можно не подходить. Причем ни одной, ни другой команде. Своим подходить смысла нет, он один справляется. А сопернику подходить смысла нет, потому что ничего ему не сделают. Ну, если только пятером, там четвером его замочат, или через Думу его убьют. Других вариантов нет. Опа, еще одна смерть Чену. Слушайте, ну Вичиха шикарно стартанули эту карту. И с таким началом грех будет проиграть. Возможно, ждет нас третья карта. Армлет все лайфстили дофармили. Тут уже на вышку, на еще одну Вичи заходят. Слушай, ну пока что-то как-то это... Душка только от Вичи, Арис ничего не могут сделать. Да, у нее Дум богатый, но Дум он как бы по факту одна кнопка. Человек одной кнопки. Дабл дэмэдж внизу там появился. А, наверху точнее. Ну и Чен уже близится к шестому. Почти уже Микан собран. Немножко тут начало у него похуже, чем в прошлой карте. Даже у Гармак пятерка его команды почти столько же денег имеет. Ну, шестой в любом случае возьмет. Микан с любом случае соберет. И это уже два момента, с которыми Чен уже полезен. Ходвинг шестой тоже взяла, у Гурмага тоже шестой появился. Ну и тут получится интересно уйти. Ну нет, тут никак не получится. Тут Тимбер не допустит таких моментов. Тут бешеное замедление. И тут скрыться просто не получится. Иксам без мана остается. Но Эмбер его в соло не убивает. Дум с Мидасом уже.
Даже кастанул уже. И Дум почти собрал себе БКБ. Ему 1500 остается до БКБ. То есть Дум 15 минут уже с БКБшкой почти будет. Ну, 16, наверное. И это Дум, который будет напрягать команду Вичи. Но ему, конечно же, нужны помощники. У Эмбера проблема, в особенности у Морфа. Поэтому ни Морф, ни Эмбер сейчас как-то подраться не могут. Не могут особо, поэтому Дум БКБ соберет, но, наверное, с ним будет просто ходить и ждать, пока команда догонит его. Хотя бы там по предмету, по парочке предметов больших купит. Коэффициент на победу Вичи в серии 4. Ну, такое тоже может быть. Такое тоже может быть. Почему? Потому что, во-первых, первую карту Вичи проиграли. Это уже значит, они не фавориты далеко. И на этой карте тоже игра равная. И, соответственно, не удивлен, что такое КФ. 3-5, 4, стандартный КФ. Тут, кстати, атака Ногра Мага и забирает его. И Вичи идут на вышку еще. Не ошибка ли это? Морс сюда тоже приходит. Хотят, видимо, дефать. Пробовать хотя бы, ну, по крайней мере, пытаться это сделать. Дум даже сюда приходит без БКБ. Его тут же находят. Нужно кого-то Дум давать. Ну, шикарная привязка от Фриска. Но там стан по двоим. Дум все-таки залетел в Пангалера. В итоге уже минус 2. Морф ничего сделать не может, так постоял, перекачку врубил, атака за Думом, Дума заберут, вышки уже нет, Тимбер тут просто жестко напрягает, Морф превращается в Пангольера, прыгает, и это минус 3 в размен Дума, но Тимбер уже тут, наверное, вряд ли за ним стоит идти, Тимбер уходит. Но это драка Арисов, это полный камбэк, 1000 проигрывали, теперь все в нулях, и Эмбер с Морфом немножко тут денег подзаработали. А, еще и Гармак умер. Но в любом случае размен за Арисами. На 400 больше, на 700 опыта больше. И драка в плюс для команды Силчмен. Бонус 100%, друзья, от BetBoom. Найдите баннер по трансляции. И там все подробности, как получить свой X2 бонус от первого депозита. 8-5. 16 минут в целом. Ну, я бы сказал, что карта похожа на предыдущую чем-то. Похоже, да. Но, знаешь, Морф медленно разгоняется, но если разгонится... Чен у нас опять вырывается в топы саппортов по голде, но это, опять же, неудивительно. Вряд ли Даунбрейкер, Угармак и Худвин как-то с ним могут соревноваться. А здесь битва саппортов. Причем... Ну, Янг в этой битве попредпочтительнее смотрится, но вряд ли он соло его заберет. А вот с Лайстиллером можно, тут Эмбер сюда приходит. Хорошая связка от Худвинг. Худвинг там уже идет добивать. Эмбер отсюда уходит, понимает, что сделать ничего не может. Просто телепортируется. Но это Огр Маг минус Соя. Толстый очень, я уже отмечал. Пик у Вичи, но у Арисов не менее толстый. Если взять Морфа там в перекачке в силу, да, Дума, Чену и Гармага, тоже такой плотноватый пик. 12 у Морфа. Яша, Фалькон Блейд. Но Тимбер уже и с Кайя, и Худвинг себе купил, и уже почти Кайя Сэндж готова. Но тут у Дума БКБ появилось. Сейчас, кстати, откатывается Дум. Если сейчас где-то еще одного крипа съесть, можно еще, ну, или убить парочку. Можно 12-й взять, а это ультимейт в двойку. Правда, не все, думаю, ультимейт в 2 берут. На 12-м уровне. Так как считаю, что не особо он там много хп отнимает. Намного больше хп здесь. Даунбрейкер нахуй. Ну, Даунбрейкер тут как раз на Чена напало. Вот Чена точно заберут, а Даунбрейкер, наверное, будет в размен под Христиками отхилются. Лайфстиле залезает в нее. Эмбер улетает в очередной раз на реминанте. Минус Чен. 10-5. Первые 10 киллов для Вичи. Тринадцатый уровень. Встретились. Морф тут против Лайстиллера, еще и Худвинг сюда идет, но неужели на Улу будут нападать, но смысла в этом нет. Превращается в Лайстиллера, просто уходит через рейдж и выживает.
Аквилка для Дума. Прикольно было бы увидеть ее в Quickbuy Medan. Ну и Дум блинк уже собрал. Летит в курьере этот предмет. И я думаю, сейчас Ариеса с этим блинком могут попробовать напасть на кого-нибудь. Начинает собирать БКБ Морф. Что-то тоже к нему там летит. Но Вич тут что-то потратили раскрутку какую-то зачем-то. Для чего-то. Непонятно. Еще раз, ребят, напомню, следующую игру, которую мы смотрим, Ехом против команды СДЭК. Но опять же, трансляцию буду перезапускать, поэтому подписывайтесь на канал обязательно, чтобы не пропустить, потому что у вас подписка будет, моя трансляция высвечиваться. Также не забудьте лайк поставить. И также бонус FreeBet 1000 на пари в описании. Или в чате. Ну, Эмбер тут, конечно, мега мобильный, пока его нечем останавливать, если только Думом, но Дум дается очень долго, анимация. Тут на Рошана пробует зайти, ну как на Рошана? Тимбер, что-то я не понял, что он тут делал, просто, наверное, проверил Рошана, у него атака, ну такая, мимолетная. Кстати, у обоих команд есть под сейф в виде саппорта, под хил, точнее, это даунбрейкер у команды Вичи. И у команды Арис это Чен. Есть чем спасать. Саппорты с помощью. Поставил на ВГ по коэффициенту 5.5, Илья спишет. Нифига себе. Но вполне может зайти. Я думаю, что на дистанции хороший коэффициент. Аккуратненький выход в Рошпит, Пангольер с лакишотом. Рошан падает. В один лакишот. О, интересно, интересно, что же делать. Заходят на Рошаны. Вичи. Тут связывают Тугрмага. Причем далековасто, наверное, пошел у нас Тимбер. В итоге Дума его пробафали. Даунбрекер летит, пытается отхилить, но не получается. Даунбрекер тоже будет падать, это уже минус 2. А Рошан-то полубитый, немножко не хватило, чтобы его забрать. И зачем надо было туда лететь? Не, чтобы просто Рошана забрать. Они решили подраться. Падает Чен в ответ. Драка вроде продолжается. XM раскрутился. По троим тут катается. Но без продолжения. Через 14 секунд Даунбрейкер, 20 секунд до Тимбера. Но Даунбрейкер ультимейта нет. Быстро она сюда прийти не может. И придется, возможно, Рошана этого отдавать. Эмбер тут еще успевает подфармить. Связка стяжка от Эмбера. По Эмберу, но... Ничего, без продолжения. В итоге Морф забирает Рошана. И теперь уже перехватывают Арис инициативу. Какое же шикарное у Вичи было начало. Вели, все было неплохо. А потом раз, один Рошан, и ты уже проигрываешь 2000. Обидненько. Но обижаться тут прежде всего на себя, конечно, надо. Сами виноваты. У Думы все просто. БКБ... Мидас, блинк, аганим и дальше рефрешер. Хотя аганим не так часто на Думе собирают. Но там что-то у него, по-моему, переработали, ребят. Кто подскажет, на Думе аганим как-то меняли в последнем патче? Я что-то не помню, по-моему, что-то поменяли или нет, или мне кажется. Или у кого-то другого поменяли. Так, погоня. Стан. Ред панда мимо. Да, ходят, ну да. Так он от Ворс имеет плюс-минус неплохой для саппорта. Еще если Philosophy Stone там какой-то был, было бы вообще шикарно. Чиги надо знать, чтобы Форс побольше времени выиграл. А, точно, Андрюха, спасибо. Андрюха пишет, на себя может применить, точно. Он может применить на себя Doom и идти, и там в радиусе каком-то могут от Doom от этого все страдать. И, по-моему, он может применить на союзника, что ли, или на кого, что-то такое. Точняк, точняк. Спасибо, Андрюха. Ну, хотелось бы посмотреть на это. Если честно, на просцене еще пока не видел такой... Не видел такой кастовки. Там, по-моему, анимация даже прикольная такая. Да,
12-7. 2000 Арисы ведут. Doom вырывается. Ну, кстати, преимущество по факту только в то, что Doom обгоняет на 2000 ближайший соперник. Тут Dawnbreaker летит, пытается лайфстильно подцелить, но не получается. Убивает одного, причем без Дума. Если бы чуть-чуть бы хватило ХП от Dawnbreaker, лайфстильно мог в нее залезть, потом вылезть, отхилиться. Может быть, успела бы команда как-то прийти спасти, но нет. И абсолютно были правы Арисы, что Doom не тратили. В итоге за два убийства они 3000 каким-то образом заработали. Понятно, что лайфстилера убили, но только что было 2, стало 5. Что-то как-то много. Ну и минус вышка. Слушайте, походу 2-0. Походу у нас вторая серия 2-0 будет заканчиваться. При том, что я на следующую серию поставил тоже, что будет 2-0. Ну что, тут пока там стопудово следующая серия не будет 2-0. Проверяйте, ребят. Кто хочет подзаработать против меня, просто поставьте. Там кэф больше двух. Не такой перформанс от XM на этой карте, как мы видели, от Рокевич Гейминг на прошлый, да? Насколько? Ну, тут немножко все-таки другая карта, да? Такая более пассивно-ленивая. И Пангалерка сам проседает. 6000 за Арисом. Напомню, это вторая команда Астр. Удивительно будет, если Арисы пройдут на Инт, то получается от одной организации, от Астр, будет две команды. Но Арисы, типа, знаете, типа отсоединились от Астр, ну типа, типа мы не с ними, но по факту это их вторая команда. Были даже моменты, вот после прошлого Инта, с Астеров переходили в Арисов, с Арисов в Астер переходили, ну типа... Замена. Эмбер тут с Тимбером где-то умерли. Такие равноценные киллы получились практически. Ну а Dawnbreaker к Аганиму близится. Фейзы, стики, Soul Ring. 12 сейчас возьмет, и Аганим уже почти наполовину собран. Интересное решение. Дума. Как раз Аганим только появился, дальше у него вообще рефрешер, и Блинк будет в грейде тоже. Все, Аганим уже есть. Причем Аганим Шард тоже есть. Дум, конечно, мега быстро фармит. У Морфа Монта, Драгонлэнс, Фалькон Блейд. Почти готова БКБ. 800 голды, но его находят. Он не успевает ничего нажать. И это минус Морф. Неожиданно просто ворвались. Морф что-то... Такое ощущение, что где-то... Как будто что-то другое где-то смотрел. Отвлекся немножко. Его просто спилили тут в два счета. И БКБ не собран до сих пор. А, Тимофей пишет, что тут 2-0. Ну все к этому идет. Но вот такие, если будут загулы от Морфа, то... Может и 2-0 не произойти. Все в ожидании нового Рошана, я думаю, до этого глобально ничего не будет. Пока вынужден играть Астер Ариас от Дума с слишком высоким кулдауном на ультимейт. ВГ состав поменяли, что ли? Ну, ник, еще раз повторюсь, неизвестно, ну, смотря кто с какого времени смотрел, потому что они меняли состав и недавно, и давно. У них состав очень часто в последнее время меняется. У них неизменным за последние, может, года три остается только их Керри, Эрика. Но какой-то классной игры от него пока особо не видать. Тут выход от Эмбер на Dawnbreaker. Неужели соло фраг? Неужели хватит урона? Там Аганим Шард уже у Янга есть. Одной тычки не хватает сделать Эмбер, чтобы сделать это убийство. В его стиле было остаться до конца. Как-то даже странно. Ладно, Янг против Янга. БКБ у Морфа наконец-то появляется. Правда, вот я не верю, что в прошлый раз это сказал. Сатаник у лайфстиллера. Сатаник у лайфстиллера редко такое, когда увидишь, но он решил, лайфстиллера тут не хватает. Ну, аджорку. 18-й у Дума появился. Ультимейт в тройку. У Морфа тоже 18-й. А вот у Тимбера только 15-й. И выходит с мака Харрис. Важная атака. Все это в преддверии потенциального второго Рошана.
грядет. Естественно, первым принимает на себя удар. Red Panda. Смок пока не развеян. Смок развеян. Да, понимают ребята, что в кустах. Кстати, идут в правильном направлении. Пила летит. Табайт был на Угармага, но он не сработал. А вот Даунбрейкер можно забрать. Но опасно. Под вышку идти, там команда может быть рядом. Не рискнули. Лайфстиль под галерой. Раскрутился Пангач. Ой, какой хороший врыв. По двоим, по троим. Минусует. Понло, нет, Понло живет до сих пор. Успевает под хил врубить. В итоге падает Угармаг, но разменяли на Тимбера. Размет пока в пользу команды Арес. Надо, наверное, отступать. Хотя подцепили сюда Морфа. Нужно срочно перекачку врубать. Но... И так комфортно себя чувствует. Спилили ход Винг. Тимберу приходится выкупаться. Эмбер забрали, тоже выкуп имеется. Миянга цепляет, забирает. Драка продолжается. Лайфстиль где-то там сожрал Чена. Но самому бы как бы уйти. Тимбер выживает. Хотя было близко. Ну 7000 арисы. Видно, что арисы, знаете, лучше как-то сыграны, что ли. Видишь, какую-то разборку-то идет. Я думаю, Royal должны топ-1 брать, топ-2 и, скорее всего, IG и Home. А Extreme Gaming, Ник, ты, видимо, не знаешь про эту команду. Extreme Gaming — это команда во главе с Папарацци. Там состав топовый. Я бы, знаешь, топ-1 бы не стал так утверждать про RNG, но я думаю, что Extreme Gaming за это топ-1 тоже с ними могут побороться. Просто экстримам еще не повезло с жеребьевкой, так же как Инвиктусом, что они друг на друга попали и сегодня вечером будут против друг друга. И кому-то придется в нижнюю сетку упасть. Заходит на Рошана, причем быстро падает Рошана Твичи. И, в общем, это было лучше, чем нажал бы на Тибера. У нет смока, Брейв от Морфа на Рошана. А ей искрадет Морфлинг. Ну все. Вича остается без Аэгиса. Забирает Рошана. Разбежает Рошана силы тьмы. А, нет, силы света забирает Рошана. А Егис крадет Морфлинг. Как же обидно, наверное, силы света. Там XM раскрутился, пытается пробить Морфа. Не получается. Дум пошел от Дума. И в итоге, наверное, все-таки умрет. Да, умирает у нас Тимбер. Тут еще Эрику подцепили. В итоге уже минус 3. Никого в размене теряет. Но это ГГ походу, ребят. Не сейчас ГГ, а в общем. Потому что 10 тысяч отдали Рошана, которого должны были забирать. И 3 игрока в таверне. Байбека у Тимбера нет. Это тир-2 вышка точно минус. А возможно заход на хайграунд. Состав может и топовый. А там уже это играет. Ну посмотрим. Ну да, да, да. У фьюженов тоже хороший состав, но у них проблема, что они изначально с нижней сетки начинают. Им сложно будет как бы в топ-3 зайти, но тоже возможно. Ну пока все очень выглядит не как в прошлой игре, да? Как будто... На 32-й была ситуация, где фантомка прыгнула по Т4. Здесь... Заходят на хайграунд, ничего им не мешает. Лайфстилеру как будто очень нужно много. Я вот смотрю, против Морфа, наверное, Линку хочется купить, чтобы тебя не превращался в Морф. Вот как будто очень, как будто Снайксом надо тамповать этого Морфинга, чтобы вот шанс его выиграть. Ну, блин, ну, я даже не знаю. Вич с такой игрой, они, скорее всего, в следующей игре вылетят. Там, потому что, если я ничего не путаю, они на фьюжн попадают. А фьюжн далеко не слабая команда. 21 уровень у Думбрингера. Да, и мы видим золото минуты 719. Очень, очень много фармит Дум. И за счет Медаса опыта много получает. На 31. XM Башер собрал на диффуза Блинк. Но отличается, конечно, Пангалер с первой карты от Арисов получше было. Но там в целом команда лучше сыграла. БКБ появляется у Эмбер Спирита. И преимущество уже 16 тысяч. Я уже испугал, я подумал, почему ты про Дума. Я понял. Ну да, есть такое ощущение почему-то. Возвращаемся мы еще в прошлый год. Вот.
17 тысяч. Минут 5 играть тут еще. Ну, может быть. Ну, все близится к концу. Такое ощущение, что сейчас будут заходить. И все. На DPC они уже выигрывали Фурион. Фьюжн ты имеешь. А, Фусион. Фьюжн. Ну, я понял. Ну, знаешь, сегодня выигрывали, завтра проигрывают. Тут как бы не все постоянно. Янгс вот очень опасно играет, ничего не боится, но Эмбер хочет его догнать. А опять Эмбер покупает себе блинкаков в прошлой карте, и опять он вроде как помогает. Но сбить телепорт нечем, урон не хватает, и он культает. Ничего не понял, прошу прощения, да. Ну тоже выбить телепорт, отправить на базу, тоже плюсовое действие, я считаю. Блин, какой же Тимбер был полезный, как же Тимбер хорошо стоял на линии, выиграл Марфа, задоминировал линию, какой же он сейчас ничего не сделать, не может сделать. Скайди у Марфа уже появилась, Монта, БКБ, Драгон Лэнд с ботинком и выход дальше в Сильверейдж. Напомню, что у нас игры, ребят, стартуют друг за другом, поэтому если сейчас все закончится, то следующая игра, а именно E-Homes Deck, которую мы тоже будем смотреть, начнется в 10 по Москве, в 10.00 по Москве. И, соответственно, чтобы не пропустить ее, так как я буду заканчивать трансляцию, подпишитесь. Я эту трансляцию, этот матч закончу и запущу новый следом. Поэтому, чтобы не пропустить, подписывайтесь. Дум на себя. Атака у нас на Тимбера. Хватит ли урона? Там тычки долетают. Последний немножко не хватает, но Эмбер прыгает, добивает. 50 секунд не будет. Тут еще где-то подцепили лайфстиль. Ни одну кнопку нажать не может. Даже ультимейт. Дамбрекер летит, но слишком поздно. Это ГГ, это ВП. Это 36-я минута, 37 киллов. И все-таки Арис идут дальше по верху. И будут играть в следующей игре с командой РНЖ, а команда Вичи падает в нижнюю сетку и будет, по-моему, играть с командой Фьюжн. Сейчас я точно уточню, чтобы не быть голословным. Да, Вичи будут играть с Фьюжн. Еще раз повторюсь, там не факт, что Вичи прям победят. В IBB Magma тоже будет интересное противостояние внизу, но у нас следом E-Homes Deck. Будем сейчас смотреть. Поэтому уходим, ребят, на перерыв. Еще раз подпишитесь обязательно, поставьте лайк. Я сейчас отключу эту трансляцию и через минут 5 запущу новую. И, ну, примерно в 10 по Москве, в 10.00 по Москве начнется серия, которую мы будем смотреть, E-Homes Deck. Две карты. Необычно мы посмотрели. И теперь опять последний вопрос тебе. Я думаю, Зайц присоединится. РНЖ Астрария. Теперь, вот учитывая стиль Астрария с такой. Не знаю, на стиль мне кажется.